Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. To my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get on safe. So I'm taking six shots all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get on safe. So I'm taking six shots all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. Ну, как бы, приветствую. Я же говорил, то, что у меня будут выходные, я буду пытаться стримить. Как бы, я об этом всегда говорил. Будет возможность, я попадаю по стримкам. Всех приветствую, кто есть. Так, ну что ж.
В прошлый раз зафиналить у нас не получилось. Ну, достаточно жестко получилось. А, ну да, точно. Я с тобой поделюсь. Как-нибудь позже я с тобой поделюсь. Да и тем более месяц заканчивается, поэтому уже и смысла как такового особого нет. Ладно, не суть. Что я хотел сказать? А, так вот. Зафиналить в прошлый раз не получилось. Нам дали прям хорошего чепалаха. После чего я понял то, что пора качаться. Снова надо возвращаться к расфарму, грубо говоря. Мы с тобой в личку разберемся по этому вопросу. Так вот. Да, чё говорить-то? Давай уж тогда сделаем примерно вот так. Чтобы особо не мучиться. Чтобы бухтеть. Давай хоть смотреть, что по итогу получилось. Я попытался вытворить какую-нибудь дичь, грубо говоря. Прям дичь дичайшую. И захотел сделать Вальтера чем-то интересным. Почему я решил завершить фарм в прошлый раз? Я даже что-то не знаю. Как-то вот получилось так. Монстры качаны у нас в море. Я им хочу дать немножечко воздуха снова. Чтобы они немножечко разгулялись. Чтобы мы их снова... Чтобы они снова нас начали душить, так говоря, грубо. Ох, нифига я у них монстры позабирал. А нафиг она мне вся нужна? Пускай они ее себе забирают. А мне нужно раскачиваться дальше, получается. Ну, это есть по-хорошему. А уже под конец, я думаю, мы с вами еще раз попытаемся сделать что-нибудь страшное с противником. Ну, что-то в этом есть, да? Что-то в этом есть. Так, а куда я вот этих вот товарищей послал? Опять ворк мне, да? А, Фазард. А где у нас Фазард? А, да? А зачем? Вопрос. Нафига? Я не собираюсь душить этих ребят. Не, рановато пока. Их можно было бы, конечно, поддушить немножко. Но я думаю, мне это аукнется. Потому что, извините, пожалуйста, у нас мощи пока не хватает на это дело. Мы с боссами пока справиться не можем. На секундочку. А здесь что за монстра вообще сидит? Причем в таком количестве? А, это то, что с квестов пришло. Серьезно? Нехило. Вот это привалило, конечно. Да, он, кстати, неплох, на самом деле. Если быть совсем честным. Мне кажется, что вот как раз-таки тех ребят, которых я сейчас хочу взять с собой, хочу взять с собой на битву с Булнойлом, как минимум с Булнойлом, Вайнарда, была задумка взять Алмину и взять Вальтера. Потому что выглядит он как-то как неплохо. Он, кстати, крайне недурственно выглядит, как я посмотрел. Он, в принципе, и в раскач идет неплохо. Плюс ему особо никакие дополнительные предметы не нужны на прокачку. Ну, на прокачку имеется в виду урон. Он очень неплох, и, блин, он еще и бьет больно. Достаточно. Плюс, если ему дать еще и вторую прокачку, получается... ниндзя. То есть поставить его ниндзя-мастером. Это будет, кстати, крайне недурственно. Мне так подсказывает что-то. Потому что у него и хилочка будет, если я его сейчас прокачаю как бишопа. До 25 левела. До 26, к сожалению. Потому что косяк возник в прошлый раз. Он будет очень недурственным. Единственное, ему можно какой-нибудь предмет вчудить на зону руны. Это будет крайне неплохо. Ну, либо, да, просто бросать сюрикена. Очень неплохо получается.
Короче, мне нравится. Я, наверное, так и буду делать. Сейчас немного отдадим территорий. Пускай забирают. Сволочи такие. Угу. Ну, квесты мы уже по привычке уже будем пропускать. Джин прифоловился. Забавно. Пускай, в принципе, будет. Нам от этого ни горячо, ни холодно. Кстати, а в чатике есть кто-нибудь, кто парит как таковое? Я тут жижу вкусную нашел. Достаточно вкусную и неплохую. Могу посоветовать. Так, снова всех на квесты. Ну и получается, пока пропускаем, пускай забирают и тот город. Правильно делаешь, что No Smoke. О, нифига. Прикольно. Ну давай. Вы сами это решили сделать. Давай посмотрим, что вы себе представляете. Я просто долгое время до этого курил сигареты. Очень долгое время. Называть время, которое курил. Понимаю, понимаю. Ну, кстати, я немножко с этим делом подзавязал. Раньше, да, почаще даже бывало. Достаточно часто. А сейчас не. Сейчас понемногу сбросил обороты, после того, как трудоустроился. Да и пью я сейчас в основном коктейли. Если пью. Который сам уже и мешаю. Жена недавно шейкер подарила. Прям хорошо стало. Только мне кажется, что мне сейчас дадут хороших люлей, потому что я в прошлый раз здесь отхватил. Ну как, я вывез, конечно, это сражение за респект битву. Кофеварку намутил. Ну теперь ты типа жесткий, да? Кофейный алкоголик. Я больше по чайку, я чайный пьяница. Стал, конечно. Это приобретенное. Ой, а вот это она зря, конечно, да? А это она, конечно, зря. Так причем еще и так встала красиво. Ой-ой-ой-ой-ой. Какую хрень она сейчас вытворила. Это прям жестко. Это прям жутко, на самом деле, я бы сказал. Что мы можем вытворить? Вытворить мы можем следующее. Надо как-то от пикси избавиться. А от пикси мы можем избавиться только... Хотя на самом деле я, наверное, с Фениксом сначала... Ой, с Фениксом. Сначала с птичкой разберусь. Насколько это возможно. Блин, не хотелось бы Мьёльнир тратить просто так. А, подожди, а чё я? Дракон, у тебя сколько хп? В принципе, сойдет. Хп у тебя вроде неплохо, все, недурно, так сказать. Давай тогда вот такой, вот таким вот макаром задумаем. Задуем, так сказать, противника. Через союзников. Не, думал, больше урон нанесу. Обидно, досадно. Снимет он 200 хп, интересно, дивайном. Да, то чувство, когда лучше было начать с Джина, но... Не нашли тоника. Ой, ладно. Сейчас разгонимся. Сейчас. Слишком много хп, мало хп у них осталось. Да, немного. Немного. А с кем не бывает, в принципе. Можно было такую фигню. Тоже кофе нужен? Ну, возможно, возможно. Я вообще что-нибудь вот такого плана бы вытворил. Но она с зеленым элементом, поэтому смысла в этом нет особого.
Давай просто двинем кому-нибудь в этом ходу. Например, Грифону. Заберем его. Да и ладно. В принципе. Сейчас собаки нам сюда подойдем. Кусь. Нет, стоп. Собаки нам подождет. Собакин наш подождет. Доползешь? Доползешь. Шанс на попадание 77%. Молодец. Оставайся. Далее. Подставим Джина. А, не подставим Джина. Грустно. А вариант-то был хорошим. Ну, иди покусай ее тогда. Ого. Нехило. Ну да, они все зеленые, ты прав. Да, в принципе, можно было бы и думать через Тора, но... Не знаю. Террор Найф, конечно, использовать хорошая идея была бы, если бы не... А у тебя что за ножик? Не напомнишь? Тюрфинг. В принципе, тюрфинг звучит как что-то хорошее. У нее предмет? У нее оружие? Да, у нее оружие. Не будем наглеть. Она особо сильно меня не ударила. Так, у них там все сходили вроде, да? Давай тогда сделаем вот так еще. Тут тоже как бы, извините... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй, как больно сейчас было на самом-то деле. Я прям почувствовал ее боль. Так, у тебя дракон 22-й, Феникс. Ладно. Фигня. Пойдет. Хрен с ним. Можно было наоборот сделать. Окей. Пускай будет так. Можно было немного наоборот сделать, и все бы было куда лучше. Но, ладно. Что есть, то есть. Особо не будем наглеть. Бить этих двоих мы не будем, пускай они будут у них. Может быть, заменим... Стоп. Может быть, заменим... А, ты решил дальше драться. А ты интересный. На-ка. Хорошего чапалаха тебе. Сколько клеток? 4? Жестко. Жестко. Не скажешь ничего, жестко. Ну так я не знаю, почему они остались. У меня есть некоторый вопрос к... некоторым движениям данных ребят. Они решили, что они сильны и будут драться со мной. Неплохо. Ну ладно, окей, это их дело. Это их право, они имеют делать все, что им хочется. Они еще и под линейку Бахамута подставились. А это прям, на самом деле, прям большая ошибка, мне кажется. Ну и как бы да, но и что? Ну, считаются они их, и как бы... Они считают, что даже с этими монстрами они что-то смогут с нами сделать? Не, ну сделать-то они могут, определенно. Здесь я не могу ничего против сказать, но... Это будет не так сильно, на самом-то деле. У нас хил есть, да? Можем пока его оставить, повременить, скажем так, с его использованием. А вот Фьюри я бы юзнул вот сюда. Мне кажется, что это будет очень недурно. А я бы прошел еще... Что у тебя там? Экскалибур. Экскалибур, это, конечно, хорошо. Экскалибур, это, конечно, знатно. На-ка. На 260. Ага, да-да. Жду, когда попадешь. Давай. Пока сюда сдвинемся. Так, а теперь поехали. Вот это вот. Подышим сюда. Красивенько так подышим. Чтобы противнику понравилось.
О, я же говорю, понравится. Ему понравилось. Он насладился. Мне бы экзобласт, но экзобласту тут взяться неоткуда. У тебя, по-моему, айсфол есть, да? Угу. Айсфол — это хорошо. Особенно против Земекиса. С его-то всяким разным не очень приятным. Кстати, а что у нас по попаданию криточкам? Критуличек на 79% попадает. Да, у тебя хп 585. Ну, сказать, что все плохо. Ничего не сказать. А, у нас же хил есть, точно. Я забыл. У нас же еще и здесь хил есть. В принципе, можно рискнуть. Я бы, честно говоря, рискнул. Проверил такую возможность. Возможно, что-то будет даже и неплохо. Давай. Отлично. Вот прям великолепно. Я понадеялся, а он взял и все закосячил. Ну, как все, в принципе, и всегда. 350 на 370. Вообще, есть в этом смысл. Но... смысл-то был. Но как-то он... ну, как-то такое, что ли. Не знаю, фигня получилась по итогу. Надежда была, причем хорошая такая. Знатная, добротная, скажем так. А, да, да-да, все правильно, сюда, сюда дуем. Вообще, можно было бы собакой дунуть, но я думаю, собака после этого не приходит. Кстати, а почему у меня... сейчас, секунду. Не понял юмора. Может быть, здесь отобразится он нормально, нет? А! Странно. А почему? У меня смайлик не отобразился. Хм, забавно. Казалось бы. А почему? Ладно. Ладно. Окей. Так, а что мы дальше-то мутим? Это получается, я накосячил, получается. Хм. Хотя нет, я, получается, не накосячил, просто по-другому-то и не получилось бы. Он сейчас стрелять будет, да? А в кого стрелять будет? Скорее всего, в Ванессу. А смысл? У тебя хил есть? Есть только фая. Фая использовать на Земекиса не имеет никакого смысла. А ты фастово отсюда не дотягиваешься, да? Конечно. Как все, в принципе, и всегда. 5 клеток, извините. Максимум на 5-ю клетку может упасть. Ладно, давай тогда так сделаем. Просто нанесем урон и нормально. Так, в теории мы можем сделать... Да вот, я и говорю, что смысла никакого не имеет. Был бы смысл Мирманом Фросту положить, тогда бы в этом был смысл. Но. Слишком много но. Поэтому забьем. Ладно, пускай ходит. Мне кажется, что он сейчас уходить будет. Ну, здесь глина, ой, глина. Ну, вы поняли. Талос попадает. Гиганту пофиг. Он не попадет. О, Геноболт. Серьезно? А ты хорош. А зачем? Чтобы использовать еще один Геноболт? Блин, там же у Гиши этот самый есть. Метеорит. МДшка. Я что-то про нее и забыл совсем. Там собака умирает. Да и не только собака, наверное. Нет, только собака. Ну, я же говорил, МД будет. Своих так просаживать. Конечно, сильно. Джину жалко, конечно, но... на войне не без потерь, как говорится, да? Ну... остановитесь. Оставьте Феникса в покое. Вы что там, блин, на? Убить они его не убьют, ладно. Ну, Гунглайн защитился. Окей, ладно. У нас там Дивайн есть, да?
Мне хочется убить у них вот этого товарища. По идее. Это будет, кстати, крайне неплохо. Тем самым еще и ангела поднимем. Приподнимем. Так, сейчас. Забыл одну галочку поставить. О, отлично. Теперь лучше стало. Блин, я даже не знаю. Приподнялся уровень, да. Тебе 90 маны не будет, да? Хм, я даже не знаю, что я хочу от этого сейчас. Выкосить у него еще монстры попробовать. А, у Джина маны нет больше. Смысла вот здесь держать нет никакого. Вообще, по-хорошему тогда съездить вот этому по кукушке. Кувалдой. О, кувалдой по кукушке съездили, ему сразу понравилось. Забавно. Ну, ладно. Так, сколько у тебя там хп? А у тебя? О, у тебя нормально хп. Давай тогда. Террор Найф. Да он не добьет его. У него урон не хватит. А, ну хотя погоди, там же атака. Да, он все равно 4-го левела, какая разница. Давай попробуем. А, нет, смотри, хватил урон. 9-й левел. Ну, в принципе, он 10-й должен взять, да? Получается. Да, 10-й он возьмет. Я тут что подумал? А, я его не убью магией. Че я? Че я подумал-то? Даже 11-й возьмет. Давай вот так сделаем и все. А, да? 5 хп. Все куплено, все подкручено. Ну ладно, окей. О, понятно. Он мне еще и Талоса подарил. Красавец. Гений. Гений. Где там Джин качнулся? 12-й. Талос 14-го пришел. Ужас какой. Ой, ужас. То есть смотри, что творят, а? Ну, у меня, в принципе, если так посмотреть, у меня два Талоса есть. Чисто технически. И оба 20-го левела. Причем я их не качал. Я докачал их до бронзовых, а у меня две баночки есть. Но они стоят прям как чугунный мост. Точнее, не так. Весят они как чугунный мост. О. Слишком жестко. Давай на квесты отправим. Ламидосов всяких. Альмина, останься. Так, вас я перевез, да? Теперь вы здесь сидите и ждете. Сидите и ждете. Что у нас там по классам? Надо целого скорпиона вкачать, чтобы он стал жестким. Да, конечно, у них тут ситуация такая себе. 140. Ну вот куда? Вот куда? Ну вот сюда можно поместить, в принципе, ее. Это вот Талос. Пускай будет. Окей. Саламандра первого уровня против дракона пятого уровня. Мне кажется, Саламандра очевидно выигрывает. Угу. Угу. А здесь что делать? А здесь ничего не сделаешь. 8-60. Все равно мало. Здесь много. 20 очков лишних, куда?
типа, не вариант вообще. Хотя тема выглядит как-то поинтереснее, что ли. Сейчас мы что-нибудь придумаем по этому поводу. Нужен ли мне скорпион здесь? А теперь? А теперь есть эти 20 очков. Не, 15. Нет, 20. Нет, 50 очков. Показалось. Да, в любом случае. Здесь 25 очков, а у нас всего 20. Не вариант вообще. Не, есть, конечно, один вариант интересный. Типа, что-нибудь намутить. А, у тебя и так вон шлем стоит. Ага, вот так вот, да? Сколько я их натаскал, блин. Искали, брат, конечно, хорошо. Но мне кажется, что здесь лучше подошел бы какой-нибудь пермафрост. 10 очков, конечно, срежет. Но мы их можем восстановить примерно вот с этим. Плюс руны. Magic Resist. Мне кажется, так будет даже поинтересней. Да, не будет считаваться, ну и... Черт бы с ним. Ну, как-нибудь вот так. И тогда все помещается. И тогда все помещается. Ну, такой... Такой себе отрядец, конечно, получается. Ну, а чё, куда деваться? Не без этого. Ладно. Вы на квесты, Чентайл. Здесь они монстру забрали. Ну, почти. Почти забрали. Будем считать, что да. А я что-то не понял, а куда они... А, они просто отступили. Понятненько. Рато. Монстру у них совсем нет. Совсем все плохо стало с монстрой. Ладно, может, на следующем ходу они что-нибудь намутят. Намутили? Ну, да, можно сказать, 3 отряда у них готовых. Окей, окей. Вы идете в бой. Пойдем. Там Гиш один живой, поэтому вообще пофиг. С Гишом как-нибудь мы справимся. Вальтер с двумя бабами гоняет, ему нормально. Он прям кайфует, видимо. А, у них там много магов на самом-то деле. Если так разобраться. Но самый страшный маг — это Гиш. Остальные так-то так, чепуха. Остальные так, чепуха. А вот Гиш действительно страшный. Страшный маг. Куда? Кого? Скорпиона опять? Или глину? Дай глину. Чё? Бедную глину отправил в горы. Ей там понравится. Я вам уверяю. Он там видов насмотрится классных. Красота. А нафига мне Титос? А, он 21 уровня. Это мне баночку надо заиметь на Титана. Чтобы он в Тора превратился в красивого, хорошего. 20 левела Тора. Красота какая. Ну, а ты оставайся так, как есть. Не, не так, как есть. Да, мы немножко по-другому сделаем. А как мы по-другому сделаем? Ну, а все равно подтягивать. Вон, Титан стоит. Пока так сделаем. Сейчас Титосика подтянем. Нормально будет. У меня просто где-то две бронзайки катаются. Я все про Талосов имею в виду. Два бронзовых голема где-то катаются.
На каких-то квестах. Я точно не вспомню, на каких. Потому что это, в принципе, неизвестная для меня информация. Они лазучают где-то. Так, нет. Что-то я туплю. Определенно. Так, китосик. 820, 830 хп. Охренеть можно. У него запас хп больше, чем у... Да нет, примерно, наверное, такой же, как у Вайнарда. Наверное, такой же, как у Вайнарда, да. Или где-то около того. Вы двое. Ты сюда. Ты где-нибудь сюда встань. Постреляешь издалека. Вы двое. Тебе особо вблизь не надо лезть. Давай просто подождем противников. О, в горах лазучий. Черт. Не, ну смотри-ка, блин, прям полным ходом идут ко мне. Воевать надумали. Силу дают. Какие же страшные, ребят. Ужас какой. Сейчас немножко ману повязают и, скорее всего, свалят. Ну, что-то мне подсказывает. Не, надо как-то их расформировать по-другому. Как-то вот так. Ты куда-нибудь сюда. Ты где-нибудь позади так и оставайся. Только вот этот товарищ пускай подлетит. Ты отсюда неплохо постреляешь. Теперь драконы сюда. Надо их ближе к своим отрядам, скажем так, сместить. Птица. Птица. Не-не-не, птица куда-нибудь сюда. Лошадь позади. Ты куда-нибудь сюда. А ты куда-нибудь сюда. Во. Теперь я могу как раз-таки сдвинуть тебя сюда. Тебя вот сюда. Опять-таки птица здесь. Вторая птица. А, пускай там будет, окей. Если что, я ее сейчас уберу оттуда. Они, скорее всего, равно не дойдут до меня, скорее всего. На этом ходу. Хотя у них был шанс до меня дойти. Если быть честным. О, вот, ты смотри. Смотри, что творит. Смотри, что творит. На-ка по лесу. На 270, как тебе? Приятно? Приходи еще. О, Ванюша еще что-то дают. А, Ванюша щиточек дают. Ванюша 14 левела, ему щиточек дали. Какая красота, ты погляди на него. Щиточков дали. Вкусно. Так, лошадь. Давай, наверное, куда-нибудь сюда. Здесь где-нибудь стой. Да и, в принципе, я на них особо орлиться не собираюсь сейчас. Можно, в принципе, огонечком дать немножко. Поджечь жопу вот этому райкону. Ну так, слегонца. Подпалить, так скажем. Да, и в принципе на этом хватит. Не будем больше с ними меситься, так сказать. Единственное, что, это вот с этой стороны можно ангела немножко попинать. Чтоб ему тоже все понравилось. Можно дунуть чуть-чуть вот сюда. А надо ли? 90 маны так-то. Да, давай. Да, в принципе, здесь больше не надо ничего делать. Плеймэдж еще один. Бум. 230. Ну, это какой-то неадекватный урон у них стал на самом-то деле. Просто огоньком так допалить, так сказать. Дожечь. Так. И хватит, пускай они сами подходят. Ну, кусь, окей. На тебе тоже. По морде. Твой сизый. У меня хилов тут, блин, до жопы. Обожраться можно хилом. О, это ты, дядь, зря. Ой, зря. Какую фигню он сейчас замутил? Он сейчас помрет там. Где на болт? Ну, давай.
А не зря. Ой, чё вы творите? Ох, ужас. Ох, ужас. У тебя есть фьюри? У него есть... У нее есть фая. Фая мне не нужен. Тогда Гена Болт. Вот прям вот. Можно... Нет. Ай-яй-яй. Нет, подожди. Не сюда, вот сюда. Подсадим, подпросадим их чуток. Стрела Феникса. Это огненная стрела. Тогда надо переползти в другую точку. И можно вот сюда жахнуть. Знатных люлей высыпал. Здесь можно дыханием смерти вот так вот прочудить. Проредить их, так сказать, немножечко. Чуть-чуть совсем. Минус. Минус. Остальное так. Нормально сойдет. Виндкетча. Виндкетча. Ну да, давай сюда. Попал. Ужас какой. Ужас какой, а. Ну, кстати, его неплохо так просадили, наверное, похилить надо. Хилочку провесим сейчас чуток. Ну, малость самая. Ну, так чисто, чтобы было. Продолжаем. У тебя сколько там хп? У тебя фьюри есть, этот я точно знаю. Меня не... Так, нет, никакой фасты. Мне нужен фьюри. Или... Или подождите. Ну, у тебя фьюри нет? Нет, у тебя фьюри нету. У тебя фьюри нету. Ну, давай льдом вот сюда вот бахнем. Я просто в раздумьях, кем фьюри дать. Я, кажется, уже решил. Для себя я все решил. Давай вот сюда. Здесь будет фьюри. Здесь будет магия. И Гена Болт. Прям вот сюда. И начнем с дракона. Минус. Ну, один минус, конечно, это не сильно, но пойдет. Пойдет. Спешл плазмшот. Нет, вот сюда. Поехали. Пум-пум-пум. 20 уровня. Это новый дракон. Shadow Blade. Да, почему нет? 240 хп. Это разве не красиво? Да, опять хилочек провесим. Небольшой. Ну, так, чтобы было. Ну и да начнется капец. Для противника. У тебя урона, я думаю, не хватит, чтобы его убить совсем. Ну, я хотя бы надеюсь на это. Да, урона не хватило, это хорошо. Мы тебя подхилим. Не волнуйся. Не переживай. Тебя мы сейчас подхилим. Давай вот здесь вот. Divine Ray. Не буду я вытаскивать его. Опасненько это немножко. Ну как немножко, достаточно опасно. Рекорд, до свидания. Он мне оставил глину. А, еще и Мирмана. Молодец. Давай вот этого. Чпок-чпок. Задуем, скажем так. До свидания. Я бы, конечно, холливорд бы прокинул, но на кого? Не на кого. Поэтому просто хилочек на Феникса. Хилочек на Феникса и нормально. Противник больше ничего делать не будет толком. Ну, максимум, да, водичкой. Водичка меня обольет. Но это нормально, это не привыкать. Все, ретрит. Здесь сейчас Феникс подлетит, стукнет гидру. А, он подожжет гидру. Окей, пускай будет так, окей. Почти 200 хп от Феникса. Ну, это жестко. Это жестко. Ну, и тоже ретрит. Окей.
19 левел у ангела. Архангела, извините. Сила рун плюс 6. Ну так, по мелочи сейчас. Фаербирд прифоловился. Ну, пускай будет. Так. Сейчас. Мне нужно немножко времени. Буквально минуты 4-3. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams. We all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe? To play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end. We all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe we can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
expressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate. For taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers, we're all late bloomers. Gotta settle through the sewer. What you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Так, продолжим. Что мы там делали? 50 монстров здесь, офигеть. 2 джина и 1 фаерберт. Хм. Окей. Окей. Пускай будет так. А баночек каких-нибудь новых принесли, не? На лайфтоник, миссинг, голден кроу. Ох, окей. Окей. Правда, у меня больше ящериц-то нету. Ладно, отправим всех на квесты, как всегда. Так будет лучше. Отсюда уйдем. Пускай снова захватывают этот город. Единственное, что я посмотрю, кого я там захватил. А, пускай забирают. Пускай забирают. Мне они как бы... Ни горячо от них, ни холодно не будет. Единственное, что золотого дракона откачать. Все, теперь у нас еще и золотой дракончик есть. А это уже неплохо. Обе птицы 20, за 20 левел. Это уже хорошо. Сейчас еще качнется Архангел. Мы его тоже качнем. Ну, красота какая. Все идет своим чередом. Так, отсюда я ушел. С монстрой у них совсем все плохо становится постепенно. Да, у них все совсем плохо. Я бы сказал, прям ужасно. Хотя вот здесь есть набор неплохих. Неплохой монстры, скажем так. Пускай захватывают город. Нападать они на меня явно не будут. Это вот прям 100%. Еще рун пауэр. Плюс 8. Финт? А, я понял, вот этот. Джин темный. Здесь что-то нашел, но я даже не увидел, что. Да, в принципе, не особо важно. Один хрен по квестам, когда отправляешь, только потом смотришь, что пришло с квестов. О, Эктор Атхис. Прикольно. Ну, из банок ничего нового, а по предметам там, скорее всего, тюрфинг какой-нибудь мне выдали. Смейл. Торнадо панч. Флипперы дали, кстати. О, еще один Мьёльнир подарили.
Еще один Мьёльнир, это хорошо. Ну-ка, на тебе Мьёльнир. Замедлишься немного от этого, сильно не потеряешь. Локи, тебе на тоже что-нибудь. Ну, пускай у тебя будет Брейвхаммер. Окей. Метеор Страйк. Им же можно вот так цеплять. Что совсем будет страшно. Да, в принципе, я не буду ничего ставить больше никому пока что. Вот лучникам посмотрю, конечно, что-нибудь, может там что-то новенькое будет повеселее. Сомневаюсь, что там будет что-то повеселее. Ладно, окей. Фаза атаки. О! О! Ничего себе. Подготовленная, кстати, смотри-ка. Но все равно с этими товарищами они не справятся. Там монстра качанная, а у них не качанная. Поэтому... Так, это что тут у нас? Уйди. Вылезло оно вот это вот. Ого, ты посмотри, все за 20 левел. Даже 25 плюс, я бы сказал. А может даже и 27 плюс. 30, 29, 27. Ну, 27 плюс. Это у нас 26 левела. Давай тогда потихонечку сдвигаться. Опять-таки. Сейчас вылезем как-нибудь удобнее для нас. И будем их стукать. Больно. Че, кого-нибудь отправим куда-нибудь гулять. Ну, пускай в этот раз опять будет голем. Может, поближе к нам придет. Не, в лес. Залез. За лесок убрали его. Ну и нормально, в принципе, он не придет. Ну, он даже, наверное, до начала сражения просто не доползет. Он даже до начала сражения, скорее всего, не доползет. Давай куда-нибудь сюда. Ты где-нибудь здесь встанешь. Лошадь сюда. Ну и хилочка где-нибудь здесь встанет. Нормально. Теперь вы. Ты сюда. Ты сюда. Хилочка сюда. Ты сюда. Тебе и так уровень упадет, скорее всего. Ждем, пока противник сам до нас доползет теперь. Ну, еще он мог на переход пойти, но не важно. Фениксы все, конечно, цепляли, молодцы. Замекису силу, но... А, нет, ему полет дают, не силу. Ему дают полет. Ну, в принципе, какая разница. Они ман лутают, ой, опыт лутают тем самым. Это неплохой вариант, лутание опыта. Не, не нравится мне, как я выставился. Давай чуть поближе к воде. Двинемся. Ну-ка, ты до воды доползешь? Да, доползаю. Давай к воде, наверное, и переползем. У них водяных юнитов не так много. Сделаем вот так, вот так. Это сюда. Големчик куда-нибудь. О, гигант сюда. Лошадь куда-нибудь сюда. Демон. Ты где-нибудь пока здесь на подхвате. Вторая хилка сюда. Тебя на воду. Тебя где-нибудь здесь тоже прикроешь. Так. Ну, стрельбун наш куда-нибудь сюда встанет. Лошадь хилищая здесь где-нибудь тоже с краешку. Далее ты. Ты сюда. Птица. Вторая птица. Люцифер и Архангел. Все нормально, ждем противника. Он дойдет до меня, постукает даже. Ой, зря. Кстати, он зря сюда подошел, мне кажется. Это моя точка зрения, поэтому точно не могу сказать. Но, скорее всего, ему будет неприятно очень. Можем снова его зафокусить и убить тем самым. Взять его, так сказать, в фокус. Ух ты, посмотри, что творит, а. Грязь какая.
О! Прям реально взяли за птичку. Еще бы они поближе к дракону под... А-а-а, вот когда. Поближе бы они к дракону подошли, я боюсь. Я боюсь бы, я сейчас бы их поубирал нафиг по одному. Ладно, не суть. Генкой Фроста мы здесь ничего не сделаем, да? Кьюр есть? Кьюра нет. А у тебя Кьюр есть? И у тебя Кьюра нет. Это второй отряд, да? Возможно, у тебя же есть Кьюр, да? Картина. Да, у картины есть Кьюр. Отлично. Кьюр, это хорошо. Прям хорошо. Тогда, окей, давай тогда делаем следующим образом. Экзобласт. Отправляем в Эскладоса. Кладем прям. Чтобы ему все понравилось. А я знал, что ему понравится. Он любитель всякого такого. Птица, у тебя что у нас? Shadow Blade. Да, в принципе, тоже пойдет. 91%. На к тебе. Да-да. Молодец. Мы можем занаглеть, немножко сделать вот так. А, нет, не можем. Плохая идея. Тогда делаем проще. Дунем вот сюда и все. Обычный веном повесим сюда. У лошади Кьюра нет, но у нее есть хил. Хил до птички до этой не дотягивается. Вообще-то надежда была именно на эту птичку. Ну ладно. Rage Fist. 37%. Ну 37% еще раз попасть, это будет прям... Будет прям что-то прям хорошее. Ну, как я говорил. Это будет прям что-то. С чем-то. Давай похилим его. Вот его прям присанули. Запресили. Так. Что я хочу? Попробовать. Сделать вот так. Понятно. Сработало. Magic, magic, magic. Magic. Поджечь ему жопу. Ну, в принципе, как вариант. Тут осталось только лошадь и картина. Дивайном я его точно не убью. Это 100%. Ну тогда остается только вот этот вариант. Чтоб сейчас дунули дыханием смерти. И все. И кого-нибудь наконец сдули. Ко всем чертям. Тем более нормально так дунем. Ну а лошадь что? Лошадь хильнет кого-нибудь в очередной раз. А там даже и хилить никого не надо. Но все и так себя прекрасно чувствуют. Стой пока здесь. Так, а теперь поехали. У тебя сколько хп? Тебя еще не били. Тебя еще даже не били. Давай с дивайна начнем. Одним дивайном двинем. Посмотрим, сколько урон нанесет. 167. Маловато, конечно. Но... Это тоже урон, в принципе. Еще один дивайн тогда. Положим. Блин. Здесь еще немножко дивайна, да? А с другой стороны, у тебя сколько? 137. А что у нас есть еще из магии? Holy Word. Стоит слово, столько урона не нанесет в любом случае. Даже как бы я ни пытался. Холивор столько урона не нанесет. Да плюс у них там что-то слишком много белых всяких. Спешл как Хилинг Сон. Хотя... Нанесет.
Так, сейчас, минуту. Это надо дело поправить. А то он там опять. Сейчас, сек. Буквально прям сек. Это будет слишком громко. Ну, грузись быстрее, пожалуйста. Вот, и вот так. Вот так еще есть шанс. Да нет, нет шансов. Сколько там не хватило урона? 5 единиц урона. Да вы издеваетесь. Я бы лучше тогда похилился. Не достаю. 5 единиц урона не хватило. Ну, и он... Не хватило урона. Нет. Я сейчас потеряю кого-нибудь обязательно. Хотя мне кажется, что они там хилить сейчас будут. То бы счастье. Потому что им достаточно много больно сделали. Метеоритчику они класть точно не будут сейчас. Это 100% скорее всего. Эспладос похилился. Кинул. Угу. Да, они болтами меня закидают. Че, масхил класть придется. Ну а что делать? Кроме как масхил кидать, сейчас нет никакого другого выхода. Че будем масхилами закидывать? Ну а че? Хотя бы так, в принципе. Тебе сколько? Уже опять 300 хп. Давай экзобласт кладем на него опять. Поехали. Ну, кстати, труп. Если правильно сделать, то он труп. Ого. Фига он живучий. Ну ладно. Заберут с собой, скорее всего. Ну да. Оставят нам голема. Ой, голема. Почему его постоянно големом называешь, если он гигант? Титан, ты же выживешь? А, подожди, а дует? Да, дунет. Еще одним, как минимум, залпом точно дунет. А в принципе выживет. На крайний случай мы его потом похилим. Надо сделать вот так просто. Чтоб точно толк был от дыхания. Чтоб от дыхания точно толк был. Ну, еще и отравился. Какой молодец. Давай тогда делаем следующее действие. Снова дуем. Ну, в этот раз на поменьше народу. 304. Ни хрена себе. Вот это я думал сейчас. Жестко. Ну ладно, Healing Word, блин, опять будем использовать, в любом случае. Возможно, даже не один раз, а парочку воспользуемся. От лошади еще юзнем. Сейчас еще тогда от лошади юзнем. Тоже похилим группу. Не хотелось бы после монстров терять. Всем хало, хало, хало. Хало. Так, нет, делаем вот так. Отбить атаку он не должен. Да какого дракона? Дракон нам здесь не нужен. Не получилось у меня в прошлый раз зафиналить. Не удалось. Поэтому играем еще раз. Теперь еще разок. Windcatcher, давай. Понятно. 78% это такое себе для тебя. Я понял. Я тебя понял. Так, а что? А все, получается. Магия-то кончилась. Ладно, Divine. Делаем тогда по-другому. Надо было тобой заканчивать. Ну, в любом случае. 160. Еще 160. Ну, сейчас, может быть, даже побольше. В принципе. 167. У тебя ума много?
86. Тебя. А, кстати, чё? Давай попробуем сделать вот так. Magic Fire. Мне надо, чтобы его добили. Во, вот теперь точно добьем. И теперь Magic Venom. Веном. Этого урона было достаточно. Земекис опять откис. Блэкплейт не дали. Окей, окей. 26-е. 20-й дали. Да, урона. Ой, точнее, опыта маловато будет за один ход. Опять ты здесь. Уйди. Во. Так тебе хотя бы видно не будет. Тут торчишь. Чёртова мышка. Лизардмен присоединился. Фига себе. Ящерка пришла. Чело-ящер. Так, всех на квесты. Здесь давай разбираться. Я с ними справился без потерь. Хватит ли мне? Не хватит. Окей, хватит. Так, всего 2 звездочки. Маловато будет. Да, ну в принципе вечная, да, ты прав. Ее можно проходить столько раз, что просто... Что просто пофиг. Ты можешь ее проходить хоть, не знаю. Вариантов развития событий слишком много. Окей. Окей, будет так, значит. Она очень реиграбельна. Почти как рогалик. Но не рогалик. Она очень реиграбельна. Что мне, собственно, в ней нравится? То, что она капец какая реиграбельная. В некоторых играх... Как рогалик, да? Но это же круассан. Это же круассан! О, еще один винкетчер есть. Давай цепленка вин... нет, оставь-ка мне мермейн-тир. У меня еще есть мермейн-тир? А, ну тогда урон будет хватать. Ладно, не будем тогда таким заниматься. 26-й. Кому 26-х надавал? Ну, а это... Так, подожди. Ну, а это, в принципе... А я не помню, как это называется. Вот демонариум появился. Та-та-та-та. Квендель, вот, точно. Тут еще Квендель. Так, забирать у них монстру тогда не будем. Надо... Это все потому, что подготовка к боссу финальному. Ох. Сколько народу ушло, отказывается в живых-то, ну. Эскладос тоже забрал с собой дофига народу живых. Ну ладно, пускай забирают снова город. Фиг с ними. Они не стали? А почему? Наверное, просто неким был. Там же вроде никого не оставалось. Я же вроде оттуда всех увел, нет? Странно. Я даже не знаю, в смайликах есть ли такая штука. Как рогалик. С
странно. Так мало народу пришло сквозь стоп. Да, там никого нет. А чё, они не стали его забирать? Странные ребята. Ребята, уебнитесь. Хо-хо. Бедный Земекиса. Земекису ничего не оставили. А, я напасть на них, кстати, не могу. Получается. Получается, что так. Ну, хоть город забрали, неужели? Не прошло и 1000 лет. Я вот что подумал, надо было их, наверное, все-таки распустить по всему материку, грубо говоря, и постараться с ними подраться на всем материке. Но это было бы слишком долго. Слишком долго и душно. Я бы только ждал неделю, чтобы они расползлись по всем территориям. Кстати, они очень... Они готовы сражаться. Будут на следующем ходу. Как минимум. Надо их подосадить опять. Это они нападать задумали. Я почему-то в этом больше чем уверен. О, вернулся. Так, сразу к воде. Продвигаемся далее. Далее. Я, наверное, Вальтера буду до завтра прокачивать. К сожалению. Не хотелось бы этого, но... Выходит, что так. Опять голема. Отправим сейчас покататься. О! В этот раз хоть в новое место. В новые территории, в которых он еще не был. Путешествует больше, чем я. Ну да, есть Хало, точно. Но он не у всех есть. И тем более Хало работает только, когда ты используешь какие-нибудь... Заклиналочки после этого. А использовать какие-то бафчики, ну, бесполезно. Мало опыта дают. Использовать какие-то бафчики, бестолковое занятие. Мало дают за бафчики. Привет. 378. Порож на 170. Ну, в принципе, пойдет. Всего хорошего. Были бы у них темные юниты, было бы, конечно, повеселее. Повеселее. Но у них юниты не темные, а светлые, к сожалению. Поэтому не получается некоторые моменты. Хорошо. Сразу сюда. Не-не-не-не-не, никаких ассентов. Никаких ассентов. Не надо. Не, конечно, было бы забавно. Ну, извини, но у него нет АОЕ. У него единственная АОЕшка это... Холиворд. А Холивордом пользоваться, ну, прямо сейчас было бы немножко странно. Будем в территории? Будем. Давай заметелим Гиша. Получится, ну, надеюсь. Flame Edge. На-ка. Бум. А, критический урон. Отлично.
Игра им опять подыгрывает. На тебе, клоун. Еще раз крит. Не, в этот раз без крита. Хоть в этот раз без крита уже хорошо. Наверное, в этот раз я слишком агрессивно пошел. Надо было менее агрессивно. Да, я то, что у него резистент, конечно, понимаю. Блин, сейчас же метеоритка будет. Хотя, если он неправильно сейчас сделает, то не будет никакой метеоритки. А, нет, все равно будет. Ну, снова сейчас будем хилиться лошадьми. Что, у нас другие варианты есть? По-моему, нет. В принципе, сколько у тебя хп? У тебя немного хп. Всего 600. Пару раз тебе двинуть. Тебя, в принципе, можно Divine Rain забить. После халу какого-нибудь. А, давай повесим халу. Бишопа тяжело качать. Вот, что бы кто ни говорил, бишопа достаточно тяжко качать. Кстати, Healing Song. Тебя сколько там? Блин, можно его забить. Эх, пианино. Ладно. Избавляемся от этого Скорпиона. У кого там самое? Кто больше всех пострадал? Больше всех пострадал, получается, вот этот Грифон. Давай его и отхилим. Ну и Феникс, конечно. Который сверху стоит. Который стоит немного выше. Надо будет их обоих подхилить. Тогда будет все красота. Так, халу я уже использовал. Это уже не имеет смысла. Давай Дивайном немножко подожжем ему попу. Подожгли попу Дивайном. А есть ли какие-нибудь заклиналочки, усиливающие магические атаки? Shield, Line. Нет. Фьюри только. Только Фьюри и то физические атаки. Блин, я мог бы сейчас ему двинуть, кстати. Ну, я его в любом случае не убил бы. Да? Да. Только еще раз по загривку получу. У тебя атака какая? Белая. Да ты его убьешь нафиг. Я прекрасно знаю. Я ваши способности чертех знаю. А какой смысл, в принципе? Не атакующим спелком элементы. Да я даже не знаю, наверное, нет. Смысла в этом как такового особо не будет. Они же не атакующие. С целью усиления? Ну, может быть, но... Ну, как такового усиления-то там не особо больше будет. А, сейчас же подхилит. Я забыл про нее. Ну ладно. А, они уже бегут. Прикольно. Давай-ка кое-что попробуем. Замутить. А, ну если только убрать этот баг, то да. Да, если баг убрать, то почему нет? Тогда в этом будет смысл. В принципе. Ну, а если не обращать на него внимания, на него внимания особо не обращаешь. Хотя нет, внимание-то оно привлекает в любом случае. Ну, так, чтобы прям очень... Нет. Не до такой степени. Так, и напоминать мне о том, что у него резис от красного, я прекрасно это помню. Мне нужно его просадить, причем достаточно сильно. 118 мало. Сколько у тебя хп? 78. Блин, мне кажется, что у меня даже на него не хватит. Брианас. Да, он его убьет сейчас. Ой, так.
Даже если я сейчас Holy Ward использую, мне, скорее всего, не хватит урона. Тем самым я просру все полимеры. Мне главное, чтобы он получил 280 XP, а лучше больше. А лучше больше. Ладно, давай попробуем, рискнем. Ну, хоть одного убил, окей. Сколько ты там опыта получил? Сколько у тебя до следующего левела? А, отлично, он 25 сейчас лутанет. Он сейчас лутанет 25, а это хорошо. Тогда добивай, в принципе. Тогда нет смысла сидеть и ждать чего-то. Как второго пришествия. О, он ангела оставил. Окей, хиль, там, стреляй. Фиг с тобой. Тебе инферно было? Окей. Империя Эсгрис отступила. Балор. Белгарман лутает. Окей. Да я смотрю, не только Белгар. А лимит какой-то по оружию есть, нет? Который можно забрать, точнее, собрать в итоге. Эта сумка бесконечна или нет? Потому что ну, я прям уже очень слишком сильно много всего налутал. Я так понимаю, что какого-то лимита нет. То есть, если каждого можно иметь по 99 в рюкзаке, по идее, никакого лимита быть не должно. Что там у тебя? Один левел остался. Один чертов левел. 2250. И ты станешь тем, чем я хотел, чтобы ты стал. Да, забавно, конечно, цеплять что-нибудь такого плана на мага. А, картинку я только сделал, получается, да, святой? Колода уже с Эйджекс... А, я забыл про нее. А, нет, я не забыл, я забил. Я забил на ее прокачку, как другого чего-то. Сначала подумал, что забыл, а в итоге забил. Очень удобно. Очень удобно. Так, что по банкам? Только лайфтоник, да? Лайфтоник это, конечно, хорошо, но в этом нет смысла. Так, предметам тоже нет смысла сейчас. Что, надо захватывать их, получается, потихонечку. Фил. Будут ли они, интересно, нападать? Или пойдут куда-нибудь? Я могу сейчас дичковый какой-то сотворить. Прям дичь-дичь. Они нападать на меня вряд ли будут. Хотя вот здесь есть некоторые сомнения у меня. Сомнения. Хотя... Не, сомнения пропали. Здесь все в порядке. Здесь все окей. Дилер 25-го, эксперт. Штормхит, Баттлстингер. Стинг? Да, Баттлстинг. А, в принципе, нормально. Здесь так и оставим. И даже если они нападут, они отобьются. Там с этим проблем не будет. Давай их выгоним отсюда. Они задолбали лутать себе этих самых ангелов. У них что-то слишком много белых юнитов. Ну, точнее, элемента белого юнитов. Мне главное лутнануть не больше одного уровня. Хотя уже не важно. Можно и больше одного в целом. В целом уже не важно. В целом уже не важно. Что-то я тут уже так подумал. Уже и не важно действительно. Странно то, что они не голодают. Кстати, я тут заметил один момент. Последняя нация, когда остается, походу голодовка отменяется. Чтобы там монстра ослабело и все остальное. У них вроде пока все. Хотя... Да нет, на первом уровне примерно такое должно быть, в принципе.
Заначку нашли? Ну, возможно. Кто знает, кто знает. А вдруг? И действительно, нашли что-то. Хотя, я думаю, 5 городов это нормальная такая ситуация. Но когда я нападал на один город, на оставшийся один город, точнее, а у них так-то там тоже не все, не все так хотелось, как радужно. Не все так радужно, как хотелось бы. У них все равно нет вот этого ослабления, которое бывает у всех. Может быть, изгарис какие-то определенно дофига умные? Или из-за того, что у них присутствует столица хоть одна? Что, кстати, вполне возможно из-за столицы как раз-таки. Так у них была столица, они могут, типа, позволить себе понаглеть немножко. Так, продвигаем немножко тебя. Тебя. Тут пока все. Здесь все нормально. Здесь мы продвигаем тебя, Феникс, немного вперед. Тебя сюда. Ты где-нибудь здесь станешь. Ну и... Тут пока вот сюда вот можно будет сдвинуть. И тебя тоже. Сейчас Хало еще заюзать. Правильно. Попробую, так сказать, Хало заюзать. Будет, кстати, крайне недурственно, если получится много опыта срубить. 1000 хотя бы полторы. Но 1000-1500 надо какого-то героя убивать. А это не всегда получается. Тогда я зря его вниз убрал. Получается. Тогда, получается, я его вниз зря убрал, получается. Rage Fist. Бум. Критический урон. Постой, покури, отдохни. Шух-шух. Шур-шурх. Криточком меня ударил. Какой интересный. Он меня криточком ударил. Он до следующего хода не доживет. шестнадцать. Охренеть. Ух. Прям ух. Попадешь, не? Опять не попал. Ну, ладно. Ну и ладно. Ну и пожалуйста. Так, птичка сюда. Прикрыть надо. Прикрыть тылы, так сказать. Бежать? Фу, ё-мо. Я-то думал, а ну вон как получается. Ну ладно, давай тогда попробуем хотя бы что-нибудь накидать кому-нибудь. Халу, это, конечно, хорошо. Халу, чтоб кинуть халу. А чё, как вариант. $142 экспы, отлично вообще. Просто великолепно. По морде дали. Еще раз. Не попал. Ну, точнее, попасть-то он попал, но... Имеется в виду немного другое. Я другое немного имел в виду. Оглушение не сработало. Точнее, паралич. Двадцать девятый уровень у нашего Грифона. Резист. Возможно. Сработал именно он. Блин, одного уровня не хватает. Всего одного. Белгар еле выжил.
Ну, у него как всегда. Так. Так. Кого-то качать надо. Но только вот Вальтера. Ну, Вальтер. Долго еще. До 26-го добирается. О, Замекис пришел. Ну, он, скорее всего, нападать будет сюда. Поэтому надо сюда каких-нибудь трех умных особо перекидать. Кого-нибудь, трех каких-нибудь умных ребят. А у меня их нет, на удивление. Да, у меня звезда, получается, не получилась. Одна, к сожалению. А давай нападем. Пофиг. Даже если они сейчас этот город возьмут, нифига страшного, отобьем. Это недолго. На квесты никого отправлять не будем. Поставим так, как есть. Так, так, и вот так. Он поднимался плохо по левелу. А потом что-то резко взял два левела. И поэтому так получилось. Так, кто у нас гулять пойдет? Гулять, гулять. Ты пойдешь гулять. Обманул он меня. Сволочь он редкостная. То есть не будет он экспертом ниндзя-мастером, к сожалению. А с другой стороны, нафиг надо. Он и так себя неплохо чувствует, по-моему. Причем, насколько я понимаю, если он именно в этом классе находится, то ему какая разница, мастер он или не мастер. Он сам решает, мастер он или нет. Пока вы до меня дойдете, я уже здесь. Ну, в основном, да, так и называют их, нет? Ему подходит. Ну да, да, он же ниндзя, он же ниндзя. А зачем ему метка мастера, если у него в названии класса есть слово мастер? Не, я хочу, чтобы они сами подошли. Тебя тоже заставило задуматься, да? О, Земекис. Тебе дают силу. Ты должен был бороться за ниндзя фулмастер. Да-да-да-да, именно так. Недурственно, недурственно. Окей, let's go. А, во, во, начали, начали дохнуть от этого самого, от голода. Я у них столицу отобрал, они от голода резко подохли. Монстра у них, точнее, подохла резко от голода. Так, так, так. Мне нужно что? Мне нужно, чтобы... А, так в принципе. Так в принципе. Сейчас халу повесим, и нормально. Я думаю, что он убьет его. В принципе, должен. Обязан, я бы сказал. Я хочу фури повесить. Вот сюда. Одно фьюри. И второе, Фьюри, вот сюда. Ускорим также этот момент. Что-то как-то медленно. А, никакого асеншена, еще раз. Должен, но не обязан.
Так. Не-не-не. Хотя да, почему нет? Почему нет, когда? Да-то нет. Вот так сделаем. Грязюки сейчас наворотим. Ну а чтобы совсем все было хорошо, сделаем еще вот так, принт. Повесим. Так, тебя задуют. Ну, я смотрю, ребяткам все там совсем не очень. Ребяткам совсем не очень. О, кстати, мы можем сейчас немножечко ситуацию в нашу сторону подмять. Во. Так ему будет попроще его убивать. Ну, там все, все по пунктам ослабляется, разве нет? За зоны рун. Грубо эффект. Грубо говоря, эффект слабости навешивается. Ну, это если совсем грубо. Постой. Убегаешь? Убегаешь. По идее, сейчас должно хватить всего. Ух, ё-моё. Отлично, он 26-й взял. Все, теперь он фулл мастер. Конечно, странный будет замут на данного вида монстра. Точнее, вида героя, а не монстра. Но не суть, не суть. Все поняли, о чем я говорил. Все поняли. Странного рода герой получается, конечно. Темный со светлыми навыками. Это же гениально. Сколько? А не слишком ли жирно? В 400 с лишним единиц урона. Нехило, нехило. 27, 28, 28. Вон, хорошо получилось, хорошо прокачались. Молодцы. Сильно, сильно. Ну, получается, у них один город остался. Но мне что-то подсказывает, что если я даже сейчас их захвачу и попробую еще раз замутить замес на боссе, мне босс опять вломит люлей с помощью Метеорит Даун. Метеорит Дум. А это будет совсем не то. Не хотелось бы выхватывать метеоритов. Ну, сейчас мы попробуем. Да чё, можно попробовать, в принципе. Почему нет? Сейчас мы только сделаем грязюку. Прям навалим грязюки. Блин, он может стать инквизитором. С хит-н-раном, но он не будет им. Не. У меня все уже продумано в голове, поэтому он будет именно только тем, кем он будет. А теперь, что у него будет? Ну, здесь даже выбор невелик, поэтому берем вот этот ножик. Так у меня же уже был фейл. Алло, ты что, забыл? Ты что, забыл? Или ты забыл? Или ты не знал? Режек, и вот, наверное, вот эту штуку мы ему дадим, чтобы он травил. Хотя, яд на самом деле нам здесь не помощник. Я бы на самом деле ему интеллекта бы дал. Или не интеллекта. Или вот это. Вот это там случаем не телепорт тайп? Да, телепорт тайп. Окей. А, я понял, я понял. Ну, класс. Что? А, скилл Гвардиан. А Гвардиан это у нас не напомнить?
Double Act. Evade плюс 5%. Counter Damage. Плюс Healing Ward, там все дела. Holy War, Gervain. Это ужасный какой-то набор. Страшно, капец. Ой, так. 313. Hell's Power. Ну, у него рунария маленькая. Рун эрия, точнее. Зона руны маленькая. Я почему ему и хотел эти руны точить. Хотя, в принципе, нормально. Троечка нормально. Чтобы именно был. А, жрелька дает плюс один. А, да. Тогда все. В принципе, чтобы фиолетовых замочить, этого будет хватить. Этого хватит надолго. Тупо забить их ногами. Можно еще тебе хилочку дать, чтоб ты жил как черт. Они же вернулись, оба бронзочки. Оба бронзочки вернулись, да. Почему тебе големов не успел вкачать? Все я вкачал их. Все вкачаны. То что, тебе кажется? Вот они, големы. Один Талос. Второй Талос. Оба 20 левела. Я же говорил, у меня все это... Все в голове. Давай, наверное, сейчас вот такую вот чушню замутим. Вайнард Бранген. Алмина. Переползают пока постепенненько. Вот сюда. Все остальные... Да, пускай все остальные... Нет. Или да. Или нет. Не, не надо. Пускай все идут туда. Просто все туда идут. Да вот я о чем и говорю. Пускай все туда идут. С квест. И вы тоже туда идите. Тут монстров везде много. Качанных как минимум... До 20-х левелов. Да я думаю, мы как-нибудь без скринов разберемся. Мы так-то... Мне главное, чтобы мне люли не всыпали какие-нибудь сволочи в виде... Фу! И что это такое? Что это? Что ты такое? Да. Окей, ладно. Да не, я побольше играю уже. Ну, в принципе, я... У меня не была изначально цель прокачать себе юнитов сразу, пачку, скажем так, и идти на босса. Я ж себе такую цель не ставлю. Я мог себе такую цель поставить, и все. Как бы на этом все закончилось. Я бы тупо одной пачкой захватал весь этот... всю Фарсену. Но я сейчас перед собой такую цель не ставил. Хотя, наверное, стоило бы ее поставить и... захватить ее быстрее. Грубо говоря. Забавный перенос. Ну ладно, окей, пойдет. У
Главное, много монстров здесь сейчас не положить. Да я мог еще посидеть, да, я в курсе, я понимаю. У меня другая идея была. Какая-то. Только я уже забыл, какая. К сожалению. Вальтер, пока здесь простой. Птиц, иди сюда. Лошадь, сюда куда-нибудь сныкайся. Ждем противника. Сколько у меня тут кадров сейчас показывает? 220 кадров, неплохо. 212. Будем совсем честными, 212 кадров. Ну, это крайне неплохо. О, все, вернулось к 60. Офигеть, она на 212 кадрах быстрая. Купец. Все, 9,9. Все, ждем противника. Ты хочешь что-нибудь попробовать по спидрунить? Или зачем тебе? Столько много FPS-ов. FPS-ов. Ой, сейчас жирно, ой, сейчас грязно будет. Где Фьюри? Где Фьюри? Фьюри. Фьюри. RPG долгие. Ну да. Они, в принципе, долгие. Начнем с этого. Сейчас будет жесть. Я же говорю, будет жесть. Не-не-не-не, зачем подставляться так? Зачем так сильно подставляться? Просто сделаем вот так. Пум-пум-пум. Попрощаемся. Ну, кстати, зря он сам вылез. Ну, вот честно скажу, он зря вылез сам. Он же мне дает возможность его заковырять. Причем в легкую заковырять. Не хочу. Нет, 37% слишком низкий процент попадания. 201 хп. Ну, он, кстати, он труп получается. Он же получается труп. Все. 57. Ну, я так и думал. 57% слишком низко. Эх, зря я так. Ну ладно. Фрост. Вот коротко, как забить быстренько Земекиса. Я так понимаю, получается. Потому что он умирает. Потому что он умирает. Сотни попадания. Давай сделаем вот так. Намутим грязюки. Зачем мне скорпион, во-первых? Да ладно. Если у нас сейчас ничего не получится, то все. Как бы все равно возвращаться к этому вопросу. Так, это можно все пропускать. Потому что это мы уже видели.
Я не думаю, что один левел прям сильно будет решать. Давай, игра, говори мне, что мне нужно перезайти в другой диск. Быстрее. Быстрее! Неужели? Сейчас мы перезайдем в другой диск. Ой, не то сделал. Вот так. Ух ты, боссы. Так, ладно. Теперь надо придумать, чем мы будем драться. Потому что это реально вопрос. Причем реальный вопрос. Тут понятно, что будет Вайнард. Это 100%. Тут вообще без вопросов. Вайнард в любом случае должен быть в этом замесе. И один фиг мы всех переносим, поэтому... Давай только откинем тех, у кого вообще никого нет. Шеридан пускай идет. Это тоже, тут тоже остается здесь. Было, кстати, знаешь, что забавно, если противник, вот эти вот ребятки, которые там сидят, у них был бы как таковой замут на захват городов. И тебя бы было бы ограничение не в 30, не в 3 хода получается, а в меньшее количество. Точнее, в большее, наоборот, количество, ограничение там, ну, ходов примерно в 30. И ты пока там перемещался или что-то делал, у тебя, типа, шансов было немного. И тебе не только боссов надо было бы заковырять, а именно меситься с ними. У них тоже были бы свои, типа, приколдесы. Это было бы забавно, как минимум. Так, сразу... А, я их убрать отсюда все равно сейчас не смогу. Окей, ладно, неважно. Так, ну поехали смотреть, что мы можем намутить. Вообще, я хотел бы сделать небольшой перерывчик. Прям буквально небольшой. Минуточек. Минутки на 2, на 3. Сейчас вернусь.
Так. Ну, давай думать. У нас по-любому пойдет Вольтер. Не зря же я его качал. И по-любому пойдет... Блин, Альмина, кстати, классная на самом деле. Все-таки, как казалось. Три типочка. Опять мыша здесь, уйди. Сейчас придумаем что-нибудь интересное. Надо опустошить полностью их. И собирать что-то из этого всего. Монстру сильную. Так, стоп. Ты нам не нужен. Талос тоже пока сюда. Фига, с 20-го мы там поинтереснее видели. Так, Саламандры тоже нам не нужны. Нет, 14-й Талос оставить в покое. Бахамут большого левела. Ксейдон нам там не поможет. Там зоны нет никакой. Водышки. Суккуб 20-й может быть. Тор до 4-й возможно. Так, еще один Бахамут. Тиамат 28-го, кстати, неплохой вариант на линеечку, плюс того, что он танчит неплохо. Грифон тоже возьмем. У нас какие там? Может быть, он издалека будет месить. Суккубы, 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 суккубы. Нужны ли нам суккубы в таком количестве? Талос 24-го возьмем. Вот этот нам грифон нужен. Заберем его. Суккуб 28-го. Пока сюда тыкнем, а там дальше разберемся. Пегас 28-го. У него много маны, поэтому возьмем. Ну и получается, пока что хватит. Сейчас посидим, поковыряем. Может быть, далее еще кого-то возьмем. Так что, по-любому, берем Фафнера, Бахамута и еще одного Бахамута. Драконы нам нужны в качестве линеек. Далее, Талосы. Почему бы не взять? Также берем Тиамата. Тиамат тоже жесткий. Это офигеть, они весят как чугунный мост. Два Пегаса. Нам бы птичек еще поместить бы. А на Пегаса тут уже мест не остается. В принципе. В принципе. Этим уже можно сделать что-то. Тебе мы лучше уже не придумаем. Альмина где? А вот Альмина. В смысле, что с музыкой? Ты вроде все в порядке. Но она немного а-ля стерео. Так, малёха. Она немного а-ля стерео. Я в одном наушнике, поэтому... Скорее всего, поэтому я, наверное, и не заметил. Нам сила особо не нужна. Нам бы немного больше руны.
флипперы. Кстати, флипперов можно взять. Defense и evade. Против магии evade не работает, поэтому зачем? Девяносто очков еще есть. А? А вы здесь откуда появились? А, точно, строчка же была не до конца. Я же за экран там немного вылазил. Но он не помещается сюда, как бы. Хотя... Есть только вот так. 10 очков, и здесь 10. 20 очков. На 20 очков я тут ничего не намучу. В принципе. Вампирский лорд нам не нужен. Распихаю тогда. Сильно особо незаметно, как бы, но... Немного есть странности, да, но не такие, что прям вот реально... Ладно, окей, давай попробуем. Делаем киксейв. Вайнард. Альмина. Пропустил. Где-то есть. Вот он, Вольтер. Поехали, попробуем, что. А, я баран. Ну, придется побеждать. Как хочешь побеждать придется. Потому что я не сейвился. Я тут неожиданно понял. То, что я сейв не делал. Гений. Гениальный просто. Просто гениальный. Ладно. Значит, не нужно. Значит, этот сейф был не нужен. Значит, я в себе настолько сильно уверен, что я смогу их вынести. 24-й левел Талос. У всех вопросики уже хп. Страшно. Очень страшно. О, эхо появилось. Попало. Я очень надеюсь на то, что они сами пойдут. Не надо. Не надо его им огрить. Мне, хотя, блин, слишком много маны. А давай просто попробуем подождать, может они сами сейчас сорвятся на меня. Да, они сами сорвились. Они на меня сами сорвились, но... Как его теперь отсюда доставать? А где он есть-то вообще? Куда тебя запихали? А, тебя ниже запихали. Да, вот так сделаем. Попробуем его вернуть. Ну, чисто попробуем, может получится. Нам же тут говорили, то, что теперь они могут возвращаться. Давай рискнем, попробуем. А! Нормально. Не, ну, чё, как бы, да,
Как бы, извините... А чё? А в принципе-то... Ну... А, стоп. Типа вообще фиолетово, да? А, я понял. Я понял, пацанам похер. Как бы... Кто появился он там? Ну и хай бы с ним. Пацаны такие, да похер, ну там он и... Да черт с ним. Не знаю, он двинь. Может поможет. О, еще и попал. 25-го левела сразу. Не, то, что они его, конечно, вытащили, это бред. Это прям бред. Это называется невезение с самого начала, да? Ну, он там их оттянет, в принципе, одного как минимум героя на себя. Угу. И что? А, гром. Убили. Надолго его не хватило. Полет тоже дали. На, метеоритчику дал. Ну, если второй герой так быстро не доползет, а он дополз достаточно быстро. Ё-моё, на 500. Не, ну это жестко, это жестко. Если прям совсем много героев не потеряю, нормально будет. Блин, я, конечно, косякнул сейчас. Да, я, конечно, косякнул. Ладно. Интеллект, по-моему, есть, да? Если я не ошибаюсь, в магии. Не, у тебя нет, у тебя нет этой магии. А, по-моему, нет смысла использовать эту магию на него. О, уже желтый. Уже щиточек стал желтым. Я даже не знаю, что тут замутить можно. Сложно. Да чтоб ты. Много урона. Очень много. Прям жутко много урона. Да, попробуем вот так сделать. Не попал. Ну, естественно, это я, этого я ожидал, в принципе.
Не, это, конечно, можно было замутить такого. А, ты, падла, вылетаешь же. Я забыл, что он вылетает. Я забыл, что он такого типа. Восемь единиц урона. Ну. Не, все получается, все. Ну, теперь точно все. Это сволочь вылетела. Кто? Статус лог заблокирован. Не. Не, можно, конечно, еще попытаться что-нибудь намутить там, конечно, да, но бред. Я ему почти снял щиток. Почти. Хм, 30-го взял. Забавно. Не, жестко, жестко. Может, оглушишь его? Да, не, вряд ли. Ты даже не попадешь. Угу. Очевидно. Оу. Да ну не, я посыпался. Я посыпался. Не вариант, не. Я просто посыпался. Так. Надо их просто заагрить. Просто заагрить. Кто у вас там самый умный? Получается, ты самый умный, да? 65% пойдет. У меня до этого был выключен микрофон. Грустно. Опять использует на него. Опять на него и куда его? О, ясно. Ну, МДшку он, конечно, не завязал, но... Так, а если мы немножечко сделаем по-другому? Заставим его, скажем так, ко мне подойти, чтобы использовать что-либо. Как минимум на один ход мы... Отойдем назад, грубо говоря. Ну так, попробовать.
Потому что идти в него лицом, это нет смысла. Не имеет никакого под собой смысла вообще. Мне наоборот нужно его приманивать, грубо говоря. Так, чтобы он один выполз. Я не знаю, давай попробуем. Мы можем попробовать еще раз использовать на него Dimension. Мы это попробуем сделать, но... Может быть, в этот раз получится. Куда-нибудь хотя бы поближе к нам. Тогда у меня маны не будет на использование чего-либо. Хотя, что мне надо? Мне от Лилит-то и не надо ничего. МД-шку я на нее использовать все равно не хочу. Вот. Вот. В этот раз все корректно. Все нормально. Так, он вылез. Вы, главное, там близко сильно не подходить. Опять его. Опять его кидает из угла в угол. Ну это замес один на один с ведьмой. Не, не слишком близко. У него по-любому есть уже МД. Класс. Да, я сейчас опять на него наброшусь, опять его метелить буду. Он возьмет и отступит. Козел такой. Козлина. Стоп, подожди. Я же прямо сейчас могу камень кинуть. На 75% попадания. Да ё-моё, 75% и... Просто в воздух плюнул. Ну, в этот раз можем попробовать, в принципе. В прошлый раз он хотя бы не пытался сбежать от нас. Я имею в виду на прошлом стриме. Когда я попытался его заметелить. Он, по крайней мере, не пытался сбежать, вылезти, а из зоны из своей бил меня всякого рода этими. Заклинаниями странными. Да, у Бахамута сил не столько много. Это будет второй заход, поэтому не надо. Привет, ведьма. Понятно. Зря я, наверное, подхожу. Критический урон на 400 хп. Отлично, оглушили. Тиамата. Ладно. Я не думаю, что он полезет прямо вглубь. Сделаем пока вот так. Давай попробуем. Вот так он делал в прошлый раз. Всякие холиворды и все остальное. Ну, он вообще, во-первых, он не в зоне, поэтому... В принципе, это возможно, что он затащит в соло. Проснись. Слишком много линеек. Слишком много масухи. Капец. Прям одна масуха сплошная. А, убил. Ох, капец. Так, ладно. Хилинг ворд. Поехали. Да подожди, ГГ. Я понимаю, как это выглядит сейчас. И то, что это ГГ похоже, а точнее что-то на ГГ, да. Согласен. Это действительно слишком много массового урона. Очень много. Талос. В это сотка. Давай, полетел, камень. Нормально, камень попал. Пока что да. Пока что есть план. Если выйдет все, то будет просто великолепно.
Потому что щиточек уже желтый. А, опять он глушит меня. Да чтоб тебя, ну, чертяник. 56. Да, он мне по сотке вносит, а я ему по 56 бью. Забавный малый. На, еще. Либо сейчас будет финал, в котором я обосрался. Давай, один ход. Хилим. Талос, ну давай. Попал. Молодцом. Второй раз ход атакуй. Второй раз это было очевидно, что он не попадет. Ладно, не суть. Жаль, конечно, что у меня убили... Угу. Ну, Фейн тут не поможет, в принципе. На него, в принципе, я так понимаю, ничего не работает. А Вена мы можем на него положить издалека. Не, Райт нам пока... Хотя, может быть, Райт был бы неплох, кстати. И зря я так думаю. Да не, одно заклинание, и мы трупа. Так, где на огонь? О! А, не, все. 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 Так. Попытка номер три. Люцифер-то? Он похилил кого-то. В принципе, можно его и заменить, да. Будет. Хилочку там юзал. Блин, приманивает, конечно, Талоса слишком сильно. А что у тебя есть? У него есть мощь, Фьюри. А, кстати. Кстати. Я про Фьюри-то совсем и забыл. Про тех, кто наносит больше всего урона. На них надо Фьюри юзать и бить. Ё-моё, вот это я баран, конечно. Но... Забыл про такую простейшую вещь, как Фьюри. Так, пока что в кучу. Потом располземся. Их агрить не нужно, они сами сорвятся. Это я уже понял. Пока всех в кучу, потом расфасуемся как-нибудь по разным странам. Сейчас будет заклинание Dimension на нашего Талоса 24 левела. Куда? Опять в горы. Так, ну мы горем научены уже. Из гор вылазить мы не будем с помощью Dimension. Пускай сам использует Dimension. А, ну вообще-то овца, типа, феминитив. Фактически. Ты что-то резко об этом задумался. Нет, баранка это уже немного другое.
Это не может быть феминитивом. Слово баран. Ну, они слишком быстрые, слишком. За один ход, скажем так, я их не заколупаю. Даже если очень сильно попытаться. Типа, смещение у них хорошее. Мне можно было там что-нибудь намутить интересное. Хотя, попробовать стоит. Фьюри. Давай попробуем. Давай еще раз попробуем, только уже с Фьюри. С яростью должно быть попроще. Дракон, тебе придется идти лицом щелкать. Оглушить-то тебе кто говорил? Глохнуть-то ему, кто говорил? Зачем он оглох? Я не могу его окружить опять. Стой, куда ты меня понесло? Так, красный щит. Филюлетовый закончился, теперь красный. Я не влез туда. Задумка была на то, чтобы я туда влез, но я туда не влез. Так, вторая половина будет отвлекать других ребяток. Ага, так, выкинул. Рейтовать пока некого, да? Угу. Метеоридом нам пока не нужен. Давай сюда отползем. Поближе. Слег ходит. Я надеюсь, что он снова будет делать то, что он делал до этого. Так, Веном. Блин, а про тебя-то я совсем забыл, про твой метеорит. Сволочь. Сволочь. Ох и сволочь. Не, если я его сейчас не убью, а я его сейчас, скорее всего, не убью, урона не хватит. То все. Ну хоть не оглох. И уже спасибо. Все, пошел урон. Пошел урон. Но этого мало. Если у меня урона не хватит, а у меня его, скорее всего, сейчас не хватит. Мы, конечно, сейчас попытаемся.
оглушенных союзников вроде нет рядом. Тебе хоть хп-то покажешь сегодня, нет? Видимо, нет, зачем? У него там много хп. Сколько? Ноль. Ах, ужас. Ой, ужас. Бахамут, Фафнир. Не, ну это все. Это как бы да, это все. За каким болтом его, правда, позвал? Вопрос. Чтобы что он сделал? На себя внимание отвлек, я не знаю. Там Вайнер сейчас откиснет, получается. И хилочку не дашь. Вайнер-то опять откисает. Да, твой от метеоритов. А, нет, не от метеоритов. Ну, не суть. Вот. Все. Так. Люцифер, слишком ты много весишь, ты нам не нужен. Ты куда тебя засунуть? И Феникса какого-нибудь взял лучше. Думаешь, полезней было бы? Ну да, и очков у нее так-то побольше. И очков у нее так-то побольше. Она и плюс урон наносит с четырех клеток. В принципе, логика присутствует. Куда бы тебе присунуть-то? Во, все. Так. Где третий Талос? Правда, 14 левела, но может он будет привлекать внимание на себе? Посейдон, ты нам не сдался, к сожалению. А может, к счастью. Тебя я оставлю. Где там Альмина? Альмина... Альмина, вот он. Бахамут хорош. Птица. Лилит. Тогда никуда будет его запихивать, да? Нужна ли мне так птица? Вопрос. Феникс. Здесь еще 65 очков. В общем, 70, 85 очков есть. 85 очков. А, кстати, и сникерсы эти снять. Она с ними прям себя чувствует, ну, максимально хреново, мне кажется. Я, конечно, понимаю, что она тем самым неплохо имеет. Если я с ней сникерсы сниму, то все. Как бы она станет не особо полезная. Мне кажется, так будет получше, хотя бы так. Но все равно три клетки перемещения, это прям сильно. Скорость 2-3, да. Ладно, давай попробуем тогда снять с нее сникерсы эти.
мне нужно больше урона, в принципе. 4-6, вот это уже другой разговор. Ну, либо... А где эти тапки есть? У кого они стоят? Не у тебя ли, Альмина, они стоят? Флипперы. У нее флипперы стоят. Флипперы, если ей поставить, в принципе... Она, конечно, уворачиваться не будет, но скорость сохранится и немножко больше перемещаться может. Где Вальтер? Вальтер! Ну-ка. Ну-кась. Еще 10 очков надо. О, отлично. Сколько у нас есть? 30, 40, 50 очков. На 50 очков тут как бы, извините. На 50 очков каш не сваришь. Never mind. процентов крита, минус эвейт. А здесь скорость ниже, ну, что я потом с ней делать буду? Лук зодиака. 2-5. Так она же перемещаться вообще практически не будет. А зона рун 7. Да, хотя, в принципе. А зачем ей перемещаться, если она атакует на 4 клетки? Сиди, я сам открою. Ладно, давай сейв снова. Ты где-то есть? Вот. Чепушила Вальтер. У нас здесь есть море, оказывается. Какое-никакое, но есть море. Но давай все равно, в любом случае. Чуток сдвинемся. Три клетки с дорогой, 5 клеток. В принципе, там все корректно отображалось. Пока вблизь прям в пыл сражения лезть не стоит. Нет, ты стоишь на месте. Пускай 7 подходит. Я надеюсь, что они сейчас 14-го выхватят и все. А остальное там будет все делать это чепушило. Ну, решил постоять. Давай, кого ты будешь вытаскивать? 23-го. 24-го. 24-го, по-моему. Далеко? На опять на эту гору. 24-го Талоса опять утащили. Сволочи. Ладно, в любом случае. В этот раз у нас 2 Талоса. Надо как-то так встать. Чтобы мы ему могли урон наносить. Причем в больших количествах. Я, кстати, заметил одну тенденцию. В моих прохождениях, как минимум. У меня в каждом прохождении за любую нацию был лучник. Нет, не за любую. Вру. Нагло причем вру. Не было у меня за одну. У меня там одни паладины были. У меня за в одном прохождении одни ближники были. С учетом паладинов. Уходим. Настолько, насколько это возможно. Пускай он сам ко мне подходит. Лучше к воде вообще.
Мне интересно, ведьма еще будет ковырять? О, он поводит... А, он же летает. Я забыл. Я забыл, что он телепортер. Вали на воду. Стой на воде. Голем, а ты давай слази оттуда. Отлично, вылез. Но все равно они достаточно близки ко мне. Наверное, слишком дальше далеко отошел. Кого ты там? Куда на этот раз? В воду. Отлично. На тебя заклинание полета теперь. Отсюда можно? Можно. Поехали. Стой на месте. Сейчас оглушат. Дай. Рано тобой атаковать. А кем еще? Фениксом. Феникс мне на хил нужен. Примерно это я и собирался сейчас вытворить. Чем его там не замесили. Ладно. Первый круг, опять все красные. А, щит красный, точнее. Так, подойдем вот так. Подойдем вот так. Ты, друг мой. Сторонку пока. Вы сейчас будете заменять ребяток. А, все. Понятно. Холивард не такой страшный, на самом деле, как другие виды заклинаний. Ну вот, я об этом как раз говорил. Но это не заклинание, в принципе, но все равно максимально неприятно. Бахамуту почти все. У тебя Кьюр есть? Кьюра нет. У нее Кьюра нет. Урон пошел, наконец-то.
Ну, я так и думал, что интеллекта у него слишком дохера. Да не, не вариант пока подходить ко все. А, блин, я голема не сдвинул. В сторону союзников. Обидно то, что никто не хочет будить мою гидру. Да какой ужас, а? Разбудили гидру, но было поздно. Так, Тиамата, сюда его. А, ты тоже в чат решил драйв написать? Я про него и подумал на самом-то деле. Потому что делать тут без райта нечего. ХП появилось, отлично. ХП появилось, это хорошо. Не, очень большие потери, очень большие. Надо Вайнарда подхилить срочно. Так, стоп. Вторая атака пока подождет. С этой стороны я не подлечу. Отлично. Стой. Я дальше могу подойти. Ну, если заканчивать, то заканчивать красиво. Да нет, это стыдно было очень. Это было крайне хреново. Это было крайне хреново. Особенно по потерям. Это прям капец. Потери прям большие, я бы сказал. Огромные. Достаточно. Достаточно сильные. Ощутимо, так сказать. Ладно. Ну а теперь поехали. Заполнять, так сказать, дыры. Нет, первые фениксы нас точно не интересуют. Десятые нас, наверное, тоже не интересуют. Вот 26-е интересуют. Фнир, давай сюда идуй. Тебя мы как раз и не использовали. Грифоны. Где 20-е грифоны? Мне нужны еще грифоны. Насчет лорда не знаю. Хотя почему нет? У него урона сейчас много достаточно. Но все же грифоны, мне кажется, что они прям биговые сейчас будут. Грифоны сейчас будут прям биговые. Крутые будут, ребята, в виде грифонов. О! Сразу видно. Я делал.
Лошадь, нужна ли мне лошадь? На один хилок, ну пускай будет. Талосы, чтоб бить. Большие, типа, много значения вносить будут. Потому что урона у них много, а стоят они дешево. Их можно запихать до хирища. С учетом очков. Я пока еще не начинаю, я думаю. Я думаю, все ли я сделал. Нужен кто-то, у которого есть хил. Хил нужен. Скорее всего, он мне очень понадобится. А, ниндзя-мастер 30-го левела стал. Я что-то как-то этого момента не уловил. Теперь скорость. Скорость. Я скорость. Не, менять не буду, пускай так и остается. Что у нас по предметам? Давай, больше атаки. Самые крутые перчатки есть уже. Ну, получается как-то так. Так, а чего там получается? Получается, поехали. Что-то Вальтер стал медленным каким-то, дюже. На удивление, Талос достаточно быстрым, кажется. Я уже забыл стратегию, чтобы меситься с этим боссом. Максимально забыл стратегию. Хоть какую-то. Учтем, если проиграем. Так, да. 5 клеток, насколько я помню.
6 клеток. Типа, 1, 2, 3, 4, 5, 6. А, окей, отлично. Запомнили, записали. В смысле? Ты что, в меня не уверен? Ты во мне не уверен? Я даже сам в себе не уверен. Три точки — это хорошо. Три точки — это я люблю. Так, давай не будем, а? Прошлая битва была на тоненького. Главное, сильно прям близко к нему. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, косяк. Ладно, этот косяк мы как-нибудь урегулируем чуть позже. На этом ходу сейчас появляться начну, да? Да. Ужас. Это плохо. Это максимально хреново. О-о-о! Вот это прям вообще тьма. Страх и ужас. Не, ну хотя у них урон поменьше стал. По ощущениям. А, да? Почему два... А, да? Ну что я могу сказать? Ну это прям неприятный момент. Ты мягко сказать, что неприятный. Видимо, все, как бы да. Thank you.
Это же хорошо, что он сам своих же ниндзя снес. Что-то я замолчал резко. Думал, наверное, много. Опять все через сраку. Надо избавиться от него, чтобы потом прилетели нормально все остальные. Да, урон, конечно, детский какой-то получается. Ну, пока по ХП у нас просадочка прям конкретная такая. Я, наверное, вот так сделаю. Я остановлю здоровье. И сюда еще одного надо. Куда-нибудь вот. Вот сюда, наверное. Второго. Ты пока сюда лети. Так, Healing Word. Потому что там товарищ один страдает немножко. Давай сюда переползем. Покраснел. Отлично. А, зачем? Если я могу издалека бить, а, например, на атака будет такая же. Ну, ты можешь как раз перед ним встать и шлепнуть ему. Так, ну я в территорию зашел. Возможно, получится откинуть этого чепушилу. Да, получилось. Вот там и стой. К нам не подходи. Мне нужно вот сюда сместиться. А! Сволочь. О, спасибо, лошадку погрыз. Красавчик. Красавчик, что не вампиреныш, а всего лишь лошадку. А вот здесь плохо. О. Криточек, это хорошо. Жалко, он не срабатывает. Так же часто, как сейчас, сработал. Вот это плохо. Ну, нормально, в принципе, с другой стороны. Нормально. Живем. Нормально живем. Так. Бей. Ты лучше подойдешь. Я его сдвинуть могу? Серьезно? Вот это не... Вот это вот... Я не это самое... Не ожидал на самом-то деле. Это я прям даже не ожидал. А я его сдвинуть, оказывается, могу. Хм. Ну, кстати, я победил, получается. Знаешь, насчет легкости его, ну, сложно что-то говорить. Кстати, их можно игнорировать же. Твою налево, я этих чепушил мог игнорировать всю игру. Я только сейчас об этом подумал. Точнее, всю вот эту вот весь замес. Че, они там два раза ударят и все. А призывать он больше не может.
ну, чем... Как это назвать-то правильно? Больше, чем какое-то определенное количество. Я же ведь правильно понимаю? Вроде правильно. Ну, штук 10-12 максимум. Все верно. То есть я забиваю на них болт, они используют всю свою ману и все. С этим боссом вышло проще. Действительно. Много проще. Пока что самое вот, блин, жесткое, это вот как раз на первом боссе. Там достаточно сложно из-за большого количества всякого. И, кстати, я практически никого не потерял в последнем замесе. А может, даже и вообще никого не потерял. Да, засейвим, конечно, на первом слоте. А он единственный. На других нет. Ну, вот как-то так получается. То есть, мне всего лишь надо было в прошлый раз умудриться через все МДшки провалиться и замесить, получается, Булмойла. А с вторым боссом было бы все проще. То есть лишнее время можно было бы и не тратить. Просто надо было немножко помучиться с Булмойлом. Ну и просто когда встретился с МД по лицу, я понял, что... Все. Так. Пока эта заставочка идет, я отойду. Она, оказывается, закончилась немного быстрее, чем я ожидал. Мне, в принципе, сейчас нам покажут наш прогресс. А, это же ускорять надо. Сделать надо эту штуку. Где они есть? Опции. А, я дольше буду это делать. Пенек, я сейчас не вспомню, как это делается. Отключение звука на ускоренном. Я могу сделать по-другому. Я могу сделать вот так. Сделать тихую музычку. Во. Ну, в принципе, это можно считать завершенным прохождением очередным. Так, мышку. Немного не подходит, мне кажется. Ну, просто мы эти роли уже видели неоднократно, поэтому я и пытаюсь как-то это ускорить. Да за Леони я еще не проходил, получается, но за Леони мы немножко позже пройдем. Не сейчас. Я сейчас стартовать за ней не хочу. Я хочу небольшой перерывчик сделать. Например, пройти, как мы вроде как договаривались ранее. Точнее, я говорил на прошлом стриме то, что хочу во что-нибудь другое. Да, можно подождать 7-2, в принципе. М.
можно задуматься, например, над прохождением какой-нибудь. Я предлагал, например, пройти все-таки из предложенного ранее нам. Как ее зовут-то? Алундра первая, во, вспомнил. Но мне сказали то, что я без карты там просто помру. Потеряюсь, грубо говоря. Была еще одна игрушка, в которую я хотел поиграть. Но я не знаю, как это будет вообще, в принципе, на стриме выглядеть. Это максимально одиночная игра, и я думаю, для прохождения она прям совсем будет такая не особо интересная. Я когда-то задумался насчет ее на... Получается... Так. Ой-ой, не надо так много. А, поймать бы еще этот момент его. Я надеюсь, орать оно не будет прям громко. Громко оно, нет? На фоне меня. Как минимум. А то тут финал как раз-таки наши показывают. О, ну норм, значит, отлично. Вроде да, действительно. Даже по ползунку громкости не так уж много. Вот. Battle Ogre, может, в курсе. Или Ogre Battle. Где как она называется? По-моему, Battle Ogre называется. Она достаточно прикольная была. Но я не знаю, как она будет выглядеть на стриме. В целом, как типа прохождение игры. Она сама игрушка прикольная, но... Там столько нюансов. Ой, ужас. Я когда-то пытался в нее играть, но что-то потом подумал, нет. Не хочу ее стримить. Насчет... Как ее зовут? Эунерси. Я думал тоже, но пока ее, наверное, не куплю. Пока не буду. Еще вопрос был, например, в прохождении Breath of Fire 4. В принципе, можно замутить. У меня, по-моему, даже где-то ром валялся. Battle Ogre. Но мне кажется, что она не зайдет. Там все такое, прям максимально такое. Можно прямо сейчас запустить, в принципе, пару часиков посидеть, повтыкать. Если понравится, то почему бы и нет. Если нет, то я уж тогда буду подготавливаться к чему-то другому. Уже, говорю, задумывался над Алундрой. А-а, ну, либо так, ну, в принципе-то... То, хоть люди-то есть? Задался резко вопросом. Ну, такое. Ну, такое. Но монстра я тут наковырял достаточно много. Причем с вот этим множителем опыта... Почему у меня чат не отображается адекватно? Не могу никак понять. Да, у меня завтра у самого дел много. Я, может быть, завтра тоже мог бы посидеть, постримить, но у меня завтра у самого дел много. Надо покататься немного по городу будет. Скажем так, с множителем опыта плюс 1000, ну, точнее, не множителем опыта, а победным опытом плюс 1000, прикольно прокачивать юнитов. Их можно достаточно большое количество вкачать. Банки почаще выпадали на прокачку, вон, тир 4 монстров. Было бы прикольно. Можно было бы выкачивать достаточно много и в больших объемах, грубо говоря. Но они выпадают настолько редко. Ну, у меня упало 2 короны ящера. И одна банка на Тора, по-моему, если я не ошибаюсь. Но самон был включен, тут вопрос не в самом самоне. Я же говорил, то, что четвертый тир монстров покупать, ну такое, идея такая себе.
Нет, лично мое мнение, моя точка зрения. Типа, покупка тир-4 монстров, ну, не знаю. Интереснее их самому поднять, грубо говоря. Но это моя точка зрения все же. Не пытаясь никому ее навязать. Так я вроде и так проходил с обычным саммоном ее. Ну, как минимум я, ты не знаю. То есть включать-выключать обычный саммон, ну, точнее, включать-выключать тот саммон, который, типа, модами включен. У меня только тут вопрос возникает. Ты как-то редактировал обычные саммоны? То есть какие в городе, в каком покупаются? Если редактировал, то... Как бы есть некоторые вопросы, да, согласен. Типа, может быть, я не с обычным саммоном проходил. Я тупо всех покупал обычных. Обычную монстру. Ох, сколько у меня драконов-то. 4-5 левел. Хи-2. Да. Ты там говорил, пасхалка какая-то должна быть. Что-то никаких пасхалок я до конца и не нашел. Блин, 40 левел кап, это, конечно, интересная задумка, но есть один момент. А зачем? Типа, задумка сама по себе, да, вот достаточно интересная, окей. А прокачка? Если бы можно было имитировать какие-то еще дополнительные, скажем так, дополнительные грейды для монстров, то да, было бы прикольно. Не, ну рыцарям-то понятно, что больше билдов по месяцев. В билд, точнее, классов засунуть можно, это понятно. Да вот я в курсе, что не к тебе. А все, кто пытался именно этим заниматься, скажем так, закинули эту идею в глубокий и долгий ящик. Типа, если было бы вариативность развития монстров, скажем так, вот здесь было бы прикольно. Двадцать ходов боевых прошло. А вообще, типа, есть какая-то возможность или за свободные, скажем так, ячейки, куда можно это все засунуть? Вот вопрос, который на поверхности, скажем так. Вот люди типа, а-ля, я хочу сделать вот это, я хочу сделать вот это. А реализация, каким образом он хочет это сделать, если это, типа, не засунешь никуда? Типа, сунуть некуда даже, если. Ладно. Сделаем вот так. Все-таки мы ее прошли. Ну, то есть, а если там идет так блоки именно разделены, то извини, пожалуйста, куда это все всовывать? То есть, фактически забили всю, весь дамп памяти, грубо говоря. А, ну, если только так. Да я хоть прикину, что у меня тут есть-то вообще на дисках валяется. С плойки первой. Можно, в принципе, и не в плойку первую поиграться. А куда чатик ушел? Чатик, вернись. На трек переключится автоматически. Отлично. King's Bounty? Ну, King's Bounty у меня, к сожалению, нет. Я не покупал себе King's Bounty. Не-не. PS1 уже давно не обязательно. Просто мне по приколу. Да, Торрет не хочу. Как-то, знаешь, ну...
где-то на фоне, ну не на фоне, а где-то там внутри ёкает что-то пиратить сейчас. Ну, плойка первая, ты ее сейчас не укупишь, в принципе, игрушки. А если укупишь, то такое. Не, не надо. Я, в принципе, с этим делом могу и сам подразобраться. Разве? Ты меня даже заинтересовал. Сейчас, сек. Да нет, есть оно. Купить можно. А в какую же я King's Bounty играл, ё-моё? Armored Princess, что ли? Как давно это было, ужас какой. Да, по-моему, в Armored Princess играл. Как давно это было? На фулл сколько стоит фуллпак? Ну, насчет King's Bounty можно потом подумать, как бы, да. Четвертых героев. Мне четвертые никогда не нравились. Во-первых, визуалка ни о чем. Ну, не нравилось никогда это. Третья была прикольная, пятая прикольная, а вот четвертая, она как будто что-то не то. Ну, лично для меня. Мне не особо нравилось. Так, ладно, я там пытался посмотреть, что у меня есть. Ну, что и сейчас можно именно запустить. Что именно сейчас можно запустить с фоном. Так. Ну, говорю, можно попробовать как раз вот этот Battle Ogre. Блудоман. Я его скачивал. Серьезно? Вот это да. Страшно. Куда музыка делась опять? Музыка-то куда? Во. Месть Алундра. На кросс корона триггер я уже проходил. Breath of Fire 4. Какая кривая она. На плойке первый ужас, прям страшно. Третью, четвертую финалку я прошел. Не, Дюна у меня нет. Можно было, в принципе, посидеть, приколоться. Мне она нравилась. Вандал Херс меня канал сносит. Я бы ее прошел, но мне она канал сносила дважды причем. Может, знаешь вот эту игрульку? От Атласов. Сага о битве огров. Тут, в принципе, можно только один левел, скажем так, грубо говоря, час проходить. Ну, можно, в принципе, попробовать на карточке поотвечать.
Меня зовут Уоррен. Я великий провидец, способный предсказать судьбу, предначертанную вам звездами. С помощью карт Таро я узнаю, сможешь ли ты стать нашим новым лидером. Но сначала скажи, как тебя зовут. Так, а как нас зовут? Ну, как-то вот так нас зовут. Наверное. А поместится, нет? Что-то мне уже подсказывает, что не поместится. Да, одна буква не помещается. Ух, ё-моё. А текст-то какой классный, а? Хорошее имя, мне нравится. Ладно, давай что-нибудь тогда другое. Как там удалять-то? А, нет, нет. Можно так, нет? Нельзя. Ну, ладно, пускай будет так. Какие звуки здесь страшные появляются время от времени. Ужас какой, почему все пищит? Пускай Димой зовут меня. Ну, мужской пол у меня и... О, ты свой дискорд скинул. Показывающий твою лучшую черту. Что видно в зеркале? Физическая сила, великий разум, сила духа. Ну, пускай сила духа будет. Башня. В стране, которой ты правишь, один культ начал восстание. Что ты сделаешь? А, да, точно. Что ты сделаешь? Отправишь своих последователей, отправишь армию, отвечешься от трона. Что? Разобраться с друг... А почему нет других выборов? Ну, пускай будет отправишь армию, разобраться с другими чепушилами. Почему нет? Изгой. После кровопролитного сражения, ведомая тобой армия потерпела поражение. Что послужило причиной поражения? Недостаток сил, нехватка лидерства, судьба. Недостаток сил. А что со звуком? Что происходит? Почему шипит все? Не, я так не буду играть. Ну что там, оплоумели? Во. Дайте что ли хоть музыку включу на фоне. Ужас какой. Так сидеть вообще не вариант. Перед тобой возник посланник богов. На кого будет похож этот посланник? На старика с посохом, на странного юношу, на красивую женщину. Ну, если старец какой-то должен быть, ну, типа, а-ля... Да кого мы обманываем? Так, маг, ты король. А, твой король приказал тебе создать магическое снадобье. Какое снадобье ты создал? Отрава, снадобье богатства, снадобье бессмертия. Ну, если король хороший, то... А мы хороший правитель или плохой правитель? Ой, точнее. Хотя, если нам приказали сделать снадобье, то значит мы хороший знахарь, грубо говоря. О, ужас какой. Да я даже не знаю. Ну пускай будет снадобье бессмертия, окей. Предположим, что государь хорош. Что, по твоему мнению, не должно забывать человечество, избравшее для себя путь воина? Справедливость, отвага, вера. Справедливость, конечно. А теперь выбери карту из колоды Таро. Да я не знаю, ну давай случайную карту. Вот так вот просто будем сидеть. Чпок. И что это за карта? Это луна. А там, короче, от того, что ты сейчас выбираешь, грубо говоря, твои статы меняются. Ну то есть вот. Типа, а-ля, вот, герой,
И вот благодаря тому, что я сейчас навыбирал, у меня получился вот такой вот герой. А, вот звук должен был восстановиться. Восстановился ли звук? По идее, должен был восстановиться. Героев я поменять не могу, да? Мне и выбирать, наверное, не из кого. Формация, наверное. А, понятно. А где тут? А, ну да, получается... Группки я пока создавать не могу. Начало. 25 лет назад весь континент Затигейна охватила Великая Бойня. Великая война длилась один год, в результате были уничтожены 4 королевства, а оставшиеся были названы Империей Затигейна. И выбрало в себя все земли Империи. А, Империя держалась на коварстве и силе, а также на интригах гнусных политиков, которые заставляли страдать многих людей на границе с шаром. А группа уцелевших рыцарей ожидала своего предводителя, чтобы начать последнюю решающую битву. У меня почему-то ощущение, что меня за эту игру тоже снесут. Мне что-то подсказывают, что мне тоже канал снесут. Ну ладно, попробуем. Ну тут типа есть а-ля босс. Есть типа ты. Насколько я помню, на первой локации тут есть как бы несколько местечек, в которые можно типа залезть. По-моему, это если я прям не ошибаюсь, а могу ошибаться. То тут какие-то предметы типа а-ля есть. Можно выставлять вот такие вот типа а-ля маршруты. Исходя из этих маршрутов. Какой же здесь херовый звук, а? Ужас какой-то. Да, вот, поздравляем вас, вы отыскали сокровище. Кольцо защиты. Мы получили кольцо защиты. Да, мне кажется, что вопрос между собой вообще никак не связан. Вот прям абсолютно никак. Капец кривой, конечно, ром этой игры. Ужас. Просто ужас. Я на самом деле не помню, здесь есть ли вообще в других местах что-то. Можно это дело немножко подускорить. О, еще одни сокровища. Что здесь мы найдем? Посох огня. Стоять. Мы ж типа а-ля маг, да, получается? Посох огня. А, только один предмет можно воткнуть. Понятно. Окей. Только не говори, что я сейчас нарвусь на ворона. Я же специально выбирал маршрут. Добро пожаловать в мой замок, я ждал тебя. Ты должен сражаться силами Империи Затигейна. Ну, такова твоя судьба. Я уже рассказал всем об том, всем об этом. Но, к сожалению, не все поверили в это, что я сказал. Поэтому позволь мне испытать тебя, решить, достоин ли ты быть нашим лидером. Но сначала освободи все города и храмы этого острова. С этого все и начнется. Зашибись. Я его послал специально. Вот таким вот образом. Бред. Ну, взял и ворвался в город в основной. Гений. Вот здесь, по-моему, где-то скрытый город есть. Ой-ой-ой, ужас какой. Ладно, хрень выставил, ну ладно. Давай этот момент тоже подускорим малёхом. Да, билд, конечно, максимально хреновый. Ну, не билд. О, деньги пришли. О, можно немножко отдаляться, отлично. Блин, раньше все так хорошо было в этой игре, в принципе. А сейчас такой кривой звук, как кривенько все, ужас.
Город я обошел, понятно. Решил в город не заходить. Ладно, это не суть. Да, вот. Город нашли. Освободили город. Будете брать из колоды карту? Конечно, давай. Любовь. 2 очка репутации. Удачи. Угу. Оставить карту себе? Конечно. Меня зовут Ланс. Я рыцарь королевской армии Зенобиана. Наверное, ты новый командир? Урон говорил о тебе. Должен сказать, мне нравятся твои взгляды. Ты... Мы жили только для того, чтобы отомстить за смерть нашего короля Грана. Я уверен, что вместе с тобой нам удастся сделать это. Нам удастся этого добиться. И поэтому я присягаю тебе на верность. Мы будем сражаться, пока не сокрушим империю Зенобиана. И пока в этих землях не воцарится мир. Чтобы разместить отряд, нажми кнопку квадрат и выбери команду размещения отряда. Он с двумя магами лазучит. Короче, он четкий тип. Мне, в принципе, больше от этого города больше ничего и не надо, фактически. Так, ну, тебе можно дальше не ходить. Остановись. Герой, остановись. Тут есть какие-то имена странного рода. Да мы прошли ее. Мы прошли в очередной раз Вайнарда, а поменять я забыл. Сори. Ну, у меня даже никакой картиночки на этот случай нет, к сожалению. Сейчас, сек. Это дело надо как минимум поменять. Это действительно, люди будут залетать, если будут, конечно. Ладно, это оставим тогда пустым полем. Окей. Сейчас сек. Еще сек. Сделаем так. Он максимально непонятный. Да, битва огров. Типа, что-то такое. Но я думаю, что проходить мы ее все же не будем. Освободив города и храмы, ты можешь собрать информацию и получить карты Тарун. Каждый день от освобожденных городов ты получаешь прибыль. Без денег ты не сможешь содержать армию, поэтому тебе придется освобождать города. Мне повторить? Да нет, спасибо. Да помогут тебе боги. Оран ждет тебя в замке. Волзак, находящимся на западе. Максимально хреновый интерфейс, если честно. Ну, наверное, бывало и хуже. Вы освободили храм Рошиана. Сама игрушка прикольная, но вот, блин, она как бы... Как это назвать-то правильно? Не особо дружелюбно, вот, наверное, так будет правильно. Давай, возьмем карту Солнце. Отлично. Нашел предмет еще вдобавок, копье дракон. Дракона. Хочешь вернуться в усором месте, куда хочешь перейти, нажми кнопку квест. Время идет своим чередом. Утро сменяет ночь, ночь сменяет утро. Время не стоит на месте. Поэтому ты должен уметь быстро принимать решения, иначе потерпишь поражение, если тебе нужно. Если тебе нужно время обдумать свою стратегию, нажми кнопку старт и выбери команду пауза. Даже во время паузы ты можешь отдавать команды, поэтому не принимай поспешных решений. Сражаясь с врагом, всегда следует остановить игру и проверить состояние твоего отряда. Мне повторить? Нет.
Да помогут тебе боги, да-да-да. Ворон ждет тебя в замке на Игрос. Да-да-да, спасибо. Ну, мы доползем сегодня, нет? Ну, неужели? Похоже, ты готов к предстоящему тебе сражению. Теперь ты должен сразиться со мной. Если ты сможешь победить, мы пойдем за тобой. Если во время боя ты нажмешь кнопку крест, то игра остановится, и ты сможешь перейти в меню. Ну что ж. Что-то со звуком, во-первых, в этом роме. Во-вторых, она кривая. Ну... Ой, ё-моё, опять вот эти звуки непонятного рода и племени. Фантом не попал. Ой, еще и звук пропадает время от времени. Эй, пищит все. Не, мы ее не будем проходить точно. Ну вот именно до одиночного прохождения самому типа посидеть, повтыкать, она прикольная. Вот серьезно. Но здесь настолько кривой перевод. Точнее, локализация. Молодец, теперь мы все знаем, на что ты способен. Теперь наша судьба в твоих руках. Теперь мы будем сражаться вместе, пока не поставим империю на колени. Теперь мы будем сражаться вместе, пока не поставим... Спасибо, что дважды повторил. Вы освободили замок. Ага, да-да. Сейчас нам денежек насыпят. И мы, наверное, на этом закончим с этой игрой. Можно сейф какой-нибудь там замутить, конечно, но... Ну, пускай, в принципе, будет, хрен с ним. В смысле, нет данных. Ну... А, типа сейф запилить тут не получится, да? Так я даже, походу, не сохранился. Типа это настолько криво... Да, она настолько кривая, что даже сейф не дала мне сделать. Прикольно. Ну вот я о чем, собственно, и говорил. А далее начинается. У тебя туча целая, миллион героев, там дополнительные юниты и все остальное. Ну, я как-нибудь рассмотрю твой вариант. Он, в принципе, прикольный. Я уже говорил об этом. В этом мы играть не будем. Спасибо. Если я захочу как-нибудь в одну харю во что-нибудь посидеть поиграть, я знаю во что поиграть, но пока что нет. Насчет КБ, возможно, да. Я думаю, план наш на сегодняшний день был выполнен. King's Bounty. Предложили прохождение King's Bounty, а я пока его рассматриваю. Ну, типа, не на текущем стриме. Как-то попозже. Попозже. А пока в раздумьях только, например, погонять в какую-нибудь Алундру. Финалка 9, которая у меня на очереди была. Но у меня, к сожалению, сейчас нет. Я не подготовился к тому, что она так быстро кончится. Вот постоянно бригандина заканчивается, я такой, типа, а-ля не готов к чему-то новому. Почему-то я не подготавливался. Так, а можно мне вернуть назад все, что было по названию? Хотя я лучше, наверное, сделал по-другому. Так будет получше. Ладненько, чё. Посидели вроде неплохо, игру в очередной раз прошли. На этом, в принципе, можно и сворачиваться. Я уж как к следующему стриму подготовлюсь. Что-нибудь замучу какую-нибудь игрушку. Возможно, в группе опросник создам. Вроде как у меня даже доступны сейчас сообщения в
в разделе канала. Наконец-таки. Возможно, туда что-нибудь накатаю. Запись там создам. С какой-нибудь голосовалкой, если они еще до сих пор работают. Проверю. Да, запись могу создавать. А в записи можно создать что-нибудь? Видеопросника, интересно. О, да, опросник можно создавать. Ладненько. Всем спасибо, кто был. Увидимся в следующий раз уже. На крайний случай, ну, там, подписывайтесь на группу ВКонтакте, там, на канал подписывайтесь, кто не подписан. Комментарии оставляйте, я отвечаю практически на все, что могу ответить. Что не могу ответить, и комментарии вполне дельные, я лайкаю. То есть, активность какая-никакая здесь есть. Ладненько, всем удачи, я ушел.